А ну-ка сейчас. Так, дрова покажем чуть-чуть. Вот так вот. Усядемся. Пока тут кто не появится, другим займемся. Так. О, кто-то появился. А то я уже второй раз захожу, как-то у меня сбой произошел, переключился во время начала стрима интернет, и у меня сбился чат, и мне не было видно вообще чата. Так что, пожалуйста, кто там подключился, напишите, меня сейчас как бы слышно, видно, а я тут пока настрою еще один телефон и попробую первый раз стримить в Инстаграм одновременно. Так как я никогда этого не делал, надо бы что-то такое попробовать замутить. Интересно же будет. Так, как это делается? Добавьте название. Ну, давайте добавим название. Так, добавили название. Чего еще надо бы сделать? Блин, название удалено. Очень прикольно. Добавить название и... Так, доступно всем. Отлично. И начать эфир, что ли? И все, больше ничего не надо в Инстаграме. Написано, вы в прямом эфире. Ух, как классно. Так, активность есть. Прямой эфир. Здравствуйте, Леонид. Отлично вам настроение. Слышно, видно хорошо. Спасибо, спасибо огромнейшее. Значит, попьем водички. Первый раз у меня получится так, что я буду строить эфир и на Инстаграм, и на Ютуб. На Инстаграм вот так, а на Ютуб вот так. Может, у нас будет больше как бы этих, но я на Инстаграм раньше никогда не стримил, так что могу где-то в чем-то ошибиться в плане того, что если не буду видеть, где эти подписчики что-нибудь пишут. Но ничего. Сегодня день не рыбный. Рано утром у нас еще, сколько сейчас, 10:06 утра. Я с утра пошел на пляж, хотел попробовать порыбачить, но ветер изменился. Ветер пошел этот самый южный. Это, в смысле, северный, это тепло. Но, с другой стороны, пошел очень сильный. И, прикидывайте, пошел этот самый очень сильный ветер. И волны такие, что ничего не улежит, наживка не улежит. Соответственно, решили провести в кампинге. Почему? Потому что прошли по океану. Но при таком сильном ветре люди, которые имеют вот эти стульчики раскладные, они там по пляжу летают, эти стульчики раскладные. Прикидывайте, вот такое вот. Прямо пипец какой ветер, скажем честно. И так что у нас сегодня будет кампинговский день. Будем наслаждаться здесь. Здесь более-менее, так как кампинг очень весь в деревьях, очень сильно, деревьев здесь очень много, соответственно, ветер есть, но он тут, ну, как бы так, это за деревьями, его практически не слышно. Я себе нашел около домика такого, сел, потом немножко расскажу про этот кампинг, бо меня некоторые уже спрашивают, а что за кампинг, как доехать и все. Так что расскажу, что за кампинг, какие здесь условия, потому что многие люди, которые живут сейчас в Аргентине, и наступает лето, летний сезон, и захотят поехать на океан, и не все прямо вот, что хотят много тратиться и снимать как бы очень дорогие вещи. Соответственно, кампинг это самая такое экономная вещь, хотя тут, ну, как бы можно разместиться и приятно, даже так сказать, не совсем дешево, но в то же время есть домики. Сколько они стоят, я еще, честно говоря, даже не спросил, сколько стоят эти домики, но домики есть. Вот один из таких домиков за мной находится, видите, вот такие домики деревянные.
Ну, я уже показывал в прошлом эфире наш домик. Сейчас там Света сидит своими делами, занимается. Я пошел под соседний, он свободный. Сел, вот такие деревянные домики, они их построили где-то, ну да, в прошлом году, в декабре они их строили, мы уехали в декабре, они только-только начали их как бы первые домики сдавать. Так что это еще, ну, год. Любите ли вы крабов и кальмаров, салатики из них? Ну, салатики из кальмаров, да. Крабов, как таковых, я тут даже и не пробовал, сказать честно, так что думаю, что да, но я их особо и не пробовал, этих крабов. А вот кальмарчики, да. Я сегодня пошел на пляж, назад возвращался, посмотрел, волны очень большие, назад возвращался, и хоба подъезжает машина, это самая камионета. Выходит мужик, говорит: Леон, как дела? То все, говорит, я тебе наживку привез. И привез мне кулек этих самых креветок и лангостины. В общем, привез мне 2 кулька вот этих вот, как бы, крабиков этих морских. Лангостинов, креветок всяких, говорит. Это тебе, говорит, я тут в Мар-дель-Ахо живу, увидел по стримам, по всему, что ты сидишь в этом кампинге, и решил тебе привезти нашей приманки местной, наживки. Я говорю, принес Свете, я говорю, смотри, на рыбалке ничего не ловил, даже удочку не закидывал, но вот я тебе уже 2 кулька всяких этих принес. Ну, лангостинов. Как они будут называться, эти твари маленькие, эти рачки такие. Ну, в общем, этих раков припер. Мужик мне в подарок, что я здесь сижу. А теперь я еще там написал про менталитет. Знаете чего? Хотел заснять, но потом как-то неудобно было снимать их машину, а сегодня вот они уехали. Вот мы уже здесь пятница, суббота, воскресенье, понедельник, вторник, среда. Смотрите, 6-й день сидим. Только сегодня уехала машина. Здесь, в общем, с Европы туристы были. Семья туристов с Европы. На вот этом автодомике Мерседес, такой типа Рафика большого, где они живут, и все. И у них там и на колесе их, и флаг их не стоит. На колесе написано Швейцария. В общем, и номера швейцарские. Вот они где-то кораблем переправляются и путешествуют потом по Южной Америке, по Аргентине, по всему. И останавливаются в кампинге. Я один раз так немцев видел с немецкими номерами, а в этот раз стояли швейцарцы. Вот уже 6 дней с нами стояли. Семья. Он, конечно, инвалид на коляске, а женщина, так сказать, больше с ним. Наверное, она водит. Но вопрос вообще не в том, не про инвалидов, не про кого, а просто я и за немцами это замечал, когда они в этом кампинге стояли. Они приезжали тоже, грузовик такой, весь под, ну, жилой дом, грузовик такой, Мерседес, а в этих такой трафик, Мерседес, жилой дом. Вот за 6 дней я Свете уже показывал, ходил. Если вы видите аргентинца, который приехал в кампинг, это значит так, сразу выставляются стульчики всевозможные, вот эти вот раскладные, обустраивается территория. То есть вот у нас называется параселя, то есть участок, на котором ты живешь. Он, ну, как бы выделен деревьями там, что, допустим, вот там 20 метров так, 15 метров в ширину, все, это твой участок. Там стоит твоя Парижа, то есть мангал, там стоит вода, там стоит электричество твое и все такое. Ну и люди сразу начинают обустраивать. Между деревьями там вешают веревку какую-нибудь, куда потом приходят с пляжа, вешают свое белье, там, чтобы оно сушилось, потому что, ну, пришел с пляжа, простирнул, там от соленой воды свою одежду купальную повесил. Полотенца всякие, начинает вокруг своих, вот где стоит вода, расставлять там, допустим, моющие средства, какие-то щетки ложить. Ну, одним словом, обустраивается и сразу все такое, знаете, как дома, все, вот оно лежит, вот оно, зонтики, удочки уже опертые, об что-то стоят. И я вот за 6 дней ни разу не видел, и Свете показываю, я говорю, Свет, посмотри, какие они зашуганные вот из Европы. То есть вот этими своими правилами, там, 5 сантиметров сюда, 5 сантиметров сюда, этого нельзя, заборчик должен быть такой, мусор в такое-то время выбросить нельзя. Они, говорю, заметили, он ничем не пользуется. Вообще, вот у них стоит рядом умывальник, говорю, женщина даже не поставила там моющее средство, чтобы было удобно, ну вот как бы брать и около умывальника моющее средство. Она ни разу не взяла там какую-то палку и приготовила это самое, ну, костер, хотя у них стоит мангал, и палки лежат, вот дрова, блин. Вот дрова, видите, сколько дров? Везде полно их, просто около каждого домика, около каждого места. Они не выставили ни раз никакой стульчик.
Вот я вижу, они вот так выйдут, полчасика он посидит в кресле, и она постоит. Посидели, постояли, посмотрели направо-налево, залезли в домик, и все, больше их не видно. И только свет светится там, и видно через шторки домика, что они там сидят, кушают. Тут природа, у них параселя здоровенная такая, то есть там рядом стол уже у них стоит, все. Они даже не выйдут вот покушать на столе, настолько все, нету тряпочки какой-нибудь, чтобы висела, нету какой-то, не знаю, стульчика для того, чтобы посидеть на свежем воздухе около своей машины. И вот это, мне кажется, вот менталитет вот этих всяких швейцарцев, немцев, всего такого, где они настолько все, как у нас кажете, скритано, все правила прописаны, что там, як то кажуть, шаг влево, шаг вправо, никакой свободы больше нет, потому что все это типа так нельзя, это нельзя, мусор выше сантиметров нельзя, в такое-то время выбросить мусор нельзя, чтобы тапочки стояли за машиной нельзя. Вот в Аргентине чем хорошо, люди раскрепощенные, вот раскидали все вокруг. У нас там приехали две девушки, палатку кинули, как пораскидывали, весь этот их участок забросан их шмотками, какими-то термосами, какими-то этими. Сегодня еще там третья девушка к ним приехала, машину на соседнем участке кинула, еще тоже понакидывала. Я говорю, о, вот они уже устроились, они уже тут приехали делать отпуск, они уже живут как дома. То есть дрова стаскивает от соседних, где видит, тот, обустраивает этим, тот себе один там поставил антенну, уже припер какую-то вот эту, чтобы там интернет ловить. Тот, смотрю, из палок, из всяких насобирал, сделал уже себе забор вокруг своего вагончика, где он приехал вот этим, дом на колесах. Он загнал, и видно, что он приехал сюда чуть ли не на месяц. Он уже из палок себе забор сложил, вокруг. То есть это все разрешено. То есть в кампинге ты себя должен чувствовать свободно. Нет, ты не должен музыку сильно пускать, которая мешает другим людям. Но тут можно с маскотами, то есть с этими собачками, с котами, с чем хочешь. Хозяин кампинга говорит, здесь мы приветствуем все, чтобы вот птицы пели, звери бегали, лисы мотаются здесь. Ваши собаки, домашние животные, единственное, не крокодила привезти, то есть, которые не опасные домашние животные. Приезжай, отдыхай. И вот я говорю, вот приезжают люди из других стран, и они настолько зажатые правилами, что они не могут вот даже поставить стульчик, чтобы посидеть, покушать на улице, когда такая хорошая погода. Прикидываете? Меня это так удивило. Капитально. Я думал, один день так, второй день. Смотрю, выйдут, постоят, хоп, свалили, хоп, свалили, хоп, свалили. Все, закроются и сидят в этой машинке. Ни черта на улицу не выходит. Хотя, с другой стороны, вроде же путешественники должны, наслаждаться природой, местами, тем, всем. Звон. Так, что народ пишет? Так, спрашивают, какие места? Так, ребята, я же теперь буду отвлекаться на два этих. Я первый раз стримлю еще, и теперь вот вижу, уже тут есть комментарии. Это хорошо, спасибочки, кто там, 4 человека, но все равно есть. Так, какие места вы можете посоветовать посмотреть в Аргентине? Что больше всего нравится в этой стране? Тоже заметила недавно много иностранцев. Да, иностранцев сейчас и вправду много, тем более многие, которые действительно хотят путешествовать по миру и все, едут в Латинскую Америку, потому что на той стороне континента там, к примеру, уже, зима, то все, а здесь же тепло, жара, только все наступает. Если вы хотите именно попутешествовать, и какие бы я посоветовал посмотреть, есть общепризнанные такие наподобие там катаратас, да, водопады Игуасу. Но даже если вы поедете в провинцию Миссионес, посмотреть водопады Игуасу, я бы порекомендовал не только на водопады поехать. Там есть очень много туристических мест. Провинция очень маленькая. Если вы туда уже заехали, понаслаждайтесь не только водопадами. Во-первых, даже в том городке, где там, как она там называется, этот городок, забыл, где водопады, там есть еще очень такой большой, он такой заповедник для птиц и животных, которых лечат. То есть, к примеру, браконьерство запрещено, но есть же браконьеры, все-таки поймают какую-то обезьяну, какого-то орла, еще чего-то. Потом полиция у них заберет и сдает в этот заповедник, и они там их держат в вольерах до тех пор, пока лечат. Пока вылечили, выпускают снова на волю. То есть такой и лечебница, и заповедник. И туда туристы могут
приходишь, берешь, ну, типа, вот экскурсию, и трактор такой прямо с прицепом, потому что это джунгли, на трактор садишься на этот прицеп, и они тебя везут по всему вот этому заповеднику, делают остановки, выходите, показывают, какие, рассказывают про этих зверей, про обезьян, которые, допустим, там пару обезьяню какую-то лечили, он уже вылечился, его выпустили, а она еще в вольере сидит. И он не уходит, поэтому вольеру сверху скачет и отгоняет зрителей от нее, и все, чтобы пока ждет, пока ее тоже уже отпустят с этого вольера. То есть есть такие места интересные. Есть водопады, двухуровневые водопады, не вот эти Игуасу, а Макона, называются водопады Макона. Поищите, там же тоже чуток поехать в сторону этой провинции, там есть водопады Макона. Это река, которая двухуровневая река. Я много раз рассказывал, допустим, вот эта река течет, да? И вот по центру реки из-за того, что тектонические плиты туда-сюда ходят, по центру прямо реки опускается наполовину вот так река и снова поднимается. Чтобы заехать через эту реку, переехать, надо смотреть. Там есть мост. Он бывает заливает его водой и вообще его не видно, а бывает опустится вода и видно мост и можно заехать туда. И там вам делают экскурсии, и там голова у вас идет кругом. Почему? Потому что вы не можете, голова не может сообразить сразу, как это одновременно может быть два течения в реке. Всегда мы как бы привыкли видеть, что река течет туда. А там, к примеру, вас подвозят, когда как раз вот уровень, ну типа падает, и опускается одна сторона, и начинает сливаться с одной стороны на другую, и ты как бы глазами видишь, что вода течет туда, и плюс еще сливается сюда, и ты не можешь понять, как одновременно есть два течения. И это, ну, в общем, интересная очень штука. Это между Бразилией и Аргентиной. Мендосу посетите, посмотрите. Я уже не говорю, бо и сам не был, допустим, там Хухуй, там Катамарка, вот эти все горы, лысые такие горы. Ну, я туда не ездил, жара, пустыня. Ну, есть люди, которым нравится, и можно поехать посмотреть. Кордова очень хорошее такое место, которое не так далеко от Буэнос-Айреса, в районе 600-700 километров. Вы можете посетить там и Сьеррас де лас Кордова, то есть горы в Кордове, и вот эти вот городки такие, там очень классные, Карлос Пас и все. Сан-Луис красиво посмотреть, своеобразную Пампу поехать посмотреть. Допустим, если вы возьмете какую-то машину и поедете в Барилоче, то из Буэнос-Айреса, ну, на прокат. И чтобы посмотреть все хорошо, я бы порекомендовал не ехать, как показывает GPS или там карты, а запомнить вот или пересмотреть еще мой прямой эфир, я расскажу, как ехать по хорошим, красивым туристическим местам. Не тем, которые вам GPS повезет, если типа едете в Барилоче с Буэнос-Айреса. Вам надо поехать не теми, которые показывают там через Лухан, через Капиталь, ну, через столицу провинции Ла-Пампа, а вам надо ехать так, допустим, вы выезжаете из Буэнос-Айреса машиной в сторону аэропорта Эсейзы. И едете, продолжаете дальше на Каньюэляс. А там начинается рута, дорога номер 205. Вот по этой номер 205 руте вы должны ехать аж до Каруэ. Каруэ – это соленое озеро, которое по соли превышает, чем Мертвое море в Израиле. То есть вы на нем упадете в это озеро, оно само как-то образовалось, утопило поселок в этом Каруэ. И сейчас уже оно меньше стало, раньше вообще было большое. Там только куски домов торчат с этого озера. И вы можете упасть, читать газетку, и вы не утонете. Вот, то есть в Аргентине есть такое озеро. Многие говорят, что это очень лечебное там, для артрозисов, артритов, всего такого. Там грязь такая лечебная, они там вымазываются черной грязью. Там, в этом озере, конечно, ну, не живут там никакие рыбки, ничего. Оно настолько соленое, как кисель, плотность воды. Но очень интересно. И потом вылазят с этой грязью, там такие стоят эти самые зонтики с душами, где вы это все можете себя смыть, и будет очень, ну так, полезно проведете. Там есть куча туристических вещей, где можно пожить хотя бы один день. Там есть термальные еще бассейны. И потом с Каруэ вы должны взять, посмотреть карту, как поехать в сторону Невкена, только тоже не по той дороге, которую вам рекомендуют, а через
Люэй-Калей. Есть такой национальный заповедник в Пампе, называется Люэй-Калей. Там горы, там есть бесплатная стоянка, музей, то есть вы там можете даже переночевать. Там, правда, бегают пумы, лисы серые, там тоже горы такие есть, куда вы можете, там есть дорожка, куда можно вылезти, посмотреть на всю Пампу от горизонта до горизонта. Там можно посмотреть, небо очень чистое, ночью вы увидите звезды, когда у вас будет тоже от горизонта до горизонта, не только вверху звезды. Там, ну, в общем, очень-очень много интересного. Там есть пинтура с Индии, то есть, где еще первобытные люди рисунками рисовали на скалах, там их сохраняет и охраняет там в этом заповеднике. Вы просто зарегистрировались, он бесплатный на въезде, там в администрации назвали свой номер, кто вы, шо вы, чтобы они знали, если вы потерялись, что такого-то надо тут найти, что он тут был в этом заповеднике, и все, чухайте. То есть, и когда вы посетите этот заповедник, вы поедете дальше по этой дороге в сторону Невкена, и вы будете пересекать границу, будет Рио-Колорадо, то есть Цветная река, если так в прямом таком переводе. Рио-Колорадо переводится как Цветная река. Это граница провинции Пампа и провинции Невкен. И вот перед самым мостиком, когда вы едете с этого заповедника, вы видите еще такое поселение, как бы бесплатный крутой кампинг в провинции Ла-Пампа, в котором раньше собирались, не знаю, построили или нет, не буду, сделать такое типа как казино, как бы как Лас-Вегас, такой аргентинский Лас-Вегас, где типа отдаленно будут там казино стоять и все такое. Там бесплатный кампинг, можете жить сколько вам влезет, за кампинг платить не надо, горячая вода есть, туалеты есть, красивое здоровое озеро, которое называется Каса де Пьедрас. А вот это место называется Каса де Пьедрас. Каса это дом, Пьедрас это камни. Дом из камней или каменный дом, что-то такого стиля называется. Там в этом кампинге присутствует магазинчик, где покупать, заправка, полицейский участок с водной полицией, с катером, если вы захотите рыбачить в этом озере и захотите на каяке уплыть далеко, они катером вас достанут оттуда. Больничка двухэтажная прямо в кампинге, и скорая помощь дежурит. Если мелкие какие-то у вас травмы или что, они вам там прямо предоставят, ну, как бы этот самый. А если что-то там серьезное, то они вас скорой помощью в Невкен отвезут. То есть посетите такую штуку, посетите, может там уже и казино построили, не знаю. Потом, когда будете спускаться ниже до Невкена, спуститесь и остановитесь в этом Генерале Рока. Генерале Рока, и там протекает Рио-Негро, Черная река. Там здоровенные карпы метровые ловятся, порыбачьте хотя бы полдня, переспите там, на этой реке. А потом езжайте Невкен смотреть, Пьедра де Агиля, то есть смотрите вот и в сторону Барилочи, и туда дальше. Насладитесь путешествием по полной. Если совсем есть деньги, купите еще бензинчика и есть машина, оттуда переедете, называется Рута де лос Индиос, дорога, индейская дорога, переедете в сторону Пуэрто-Мадрина и вернетесь по побережью до Буэнос-Айреса. У вас будет вот такая поездка, ну, сколько получится, где-то около 6000 километров. Но зато прекрасная поездка. Вы побываете в горах, вы побываете в термальных водах, вы побываете в соленом озере, вы наловите крутых карпов, вы увидите орлов Агиль, вы побываете в Барилочи, посетите немецкий поселок, там есть дальше, за Барилочи, посетите английский поселок, где Диана чай пила, когда переедете в сторону Пуэрто-Мадрина, и вернетесь по побережью, посетившие, блин, там такие заливы прекрасные. Во, насладитесь. Так что все, я рассказал, что посмотреть. Так, что это за кемпинг? Красиво выглядит. Это очень классный кемпинг. Всего-навсего за где-то 400 километров, 370 от Буэнос-Айреса. Сюда идет практически всю дорогу автописта, то есть скоростная дорога. Нету вот этого двухстороннего движения, так по 2-3 полосы в одну сторону, потом разделяется, потом в другую сторону. Так что 120 можете свободно топить. Это находите такой поселок, называется Коломар-де-Ляхо, называется Нуэво-Атлантис. Это тоже как бы такой поселок, вот как бы так он склеенный с Мар-де-Ляхо, как продолжение Мар-де-Ляхо. На самом краю
где уже нет никаких домов, где нет ничего, стоит вот такой крутой кампинг. Он много-много гектар тут занимает, этот кампинг. Сюда можно с палатками, сюда можно с этим самым, со своими домиками на колесах въезжать, сюда можно снять, у них около 8 домиков на колесах своих есть, не самые крутые, но снять можно, то есть спрятаться там прямо у них, сарендовать. Или вот такие домики, как вот деревянные построенные домики, видите, вот такие вот. Вы можете снять такой себе домик, зарезервировать. Тут их раз, два, три, четыре, пять. Пока 5 построили, это они в этом году построили. Мы тоже сняли такой домик и сидим все. Дождь, не дождь, домик есть домик. Зашел, все вещи в чистоте, красота, машина стоит рядом. Закрыл, пошел на пляж. До пляжа здесь метров 100, не больше. То есть перешел песок, и ты на пляжу. От входа в кампинг до этого. Тут есть свой ресторанчик. Можете в нем покушать, можете в нем купить покушать, типа пиццу какую-нибудь, там эмпанады, пирожки аргентинские, там мороженое. А хотите там кушайте, они приготовят. Хотите, просто купили сюда, принесли. И есть магазинчик, где можно купить там пляжные вещи, где можно купить вот тоже стульчики, фигурчики. Можно купить воду, мясо, курицу, вино, ну вот такие, хлеб, там, картошки какой-то. То есть такой магазинчик тоже есть. Чем он еще отличается от других кампингов, это тем, что он очень безопасный. В плане никто, я еще не слышал, тут 10 лет сюда езжу, что тут кто-то у кого-то что-то украл там или еще что-то случилось. Здесь распределены места так, что сейчас я вам на другую камеру переключу и покажу, ну как бы, так, сейчас я только не знаю, как тут камеру переключить на, так, пардон. Сейчас, ребятки, вот. Как камеру на другом переключить. Ой, не, я выключил вместо того, чтобы переключить. Извините. Вот, смотрите. Участки все вот такого стиля. Видите? То есть, вот большущие, и никто не становится где попало. То есть, вам рассказывают, где стать, это ваш участок, и не может прийти кто-то другой и просто стать рядом с вами. То есть, у вас есть как бы свой такой... место, где вы установили свои вещи и установили свои вещи, никто вам не мешает. То есть в других кампингах есть такое, что прибегает и каждый ставится кто где попало. Захотел там стал, захотел там стал. Это, конечно, ну как бы ерунда. Здесь же нет. Здесь не может просто каждый стать, где он захочет и мешать другому человеку. То есть в этом плане хорошо, потому что были мы в Грутах или еще где-то там, на такой участок, вот пришел кто-то, смотрит, между палатками есть 2 метра, он свою палатку бах туда и все, и уже лежит там. Ну, то есть, как бы нет вот этого своего, как бы. А здесь нет, здесь каждому выделяет свой участочек, больше, чем участков сюда никого не пускает. Очень классно, рекомендую, если хотите, ищите Nuevo Atlantis, или там в моих прошлых стримах я поставил, под этим потом, может, поставлю. Кампинг Nuevo Atlantis, и все, там есть телефон, и соединяйтесь. Нет, так, приезжайте, то есть как. Если вы хотите зарезервировать домик, лучше бы вам зарезервировать его по телефону, или если вы хотите их домик на колесах. Если вы в кампинг просто с этим самым, с палаткой, не надо ничего резервировать, подъезжайте и все. Вот. Он, кстати, открыт круглый год. Многие кампинги работают только в сезон, этот круглый год. Можете приехать среди зимы, он будет открытый. Никого не будет, вы будете одни в кампинге. Ну, в смысле как, будет администрация и охранники. Ну, крутенько. Так, почитаем, что тут. Извините, я аж трошки зарассказывался. Так, во сколько вы оцените прожиточный минимум в Аргентине? Сколько долларов в месяц, на ваш взгляд, нужно для скромной жизни? Для скромной жизни, я думаю, полезно было бы иметь пару тысяч долларов, в месяц. Вот, для скромной жизни. Чтобы у вас голова не болела, это вам для скромной жизни. Когда-то за 1000 долларов, но это было в прошлом, можно было себя считать скромным, как говорят, хорошим. Жить хорошо и еще откладывать. Теперь 1000 долларов вам жить не хватит скромненько, вам надо 2000 долларов. Добрый день, какие льготы есть у аргентинцев, например, транспорт
Спрашиваю из-за интереса. Спасибо ваш за вам труд. Спасибо. Ну, по транспорту кое-какие льготы есть, но там, ну как, есть у тех, которые или, ну, бедные, то есть они там дают, регистрируются, что они бедные, там дают скидки, или там определенные бывают такие вещи, которые, если ты будешь оплачивать вот такой-то платежной системой, то эта платежная система делает вам немножко скидки для того, чтобы загнать людей именно в их платежную систему. Так особых льгот нету, чтобы сказать, кроме... Ну да, бедных как-то там поддерживать, но надо раньше, если, ну как бы это самое, ну каждый мог подать, зарегистрировать, что он бедный, то теперь еще надо там доказывать, что ты бедный, чтобы тебе была какая-то государственная поддержка. Но сильно я в этом не разбираюсь, почему? Потому что ну, мы сами никакой государственной поддержки как бы там по бедности или еще по чем-то не получаем. Соответственно, как бы и знать о таких вещей сильно не вникаю, потому что, ну, как бы мне не надо пока что. Надеюсь, и не понадобится. Ну, вот сейчас, ну, все, конечно, немножко открывается. Вы знаете, да, у нас есть такой сайт Mercado Libre, к примеру. И Mercado Libre это наподобие Амазона или еще чего-то, или там Алиэкспресса, только аргентинский. И, ну, не только аргентинский, он тут распространился и на соседние страны, но в каждой стране он свой, но все равно южноамериканский. Но теперь начали бизнес больше потрошку открывать, то есть можно больше чего купить, на большую сумму без налогов где-то купить, какой-то там налоги какие-то убирают, наподобие там налог на паис, там, который придумало прошлое правительство, и все такое потихонечку убирают. И вот с вчерашнего дня, по-моему, с 16 числа, какое сегодня число, не знаю, я в отпуске, ну, с 16 числа Mercado Libre теперь тоже продает иностранные товары, можно прямо на Mercado Libre купить из-за рубежа. Ну, пример, я вот сидел в компании вчера, перелистывал там Mercado Libre, думаю, ну, посмотрю, уже есть такое или нет. Набрал там GoPro 12, типа камера. Написано, все аргентинские сайты, которые типа завтра подвезем, там 1 200 000 с лишним тысяч, это, грубо выражаясь, $1200. $1200, типа завтра подвезем. Потом смотрю, написано, Вента Интернациональ, типа 600 тысяч. За 600 тысяч, типа, из Штатов вам привезут. Плюс налог, там сразу указан сколько. В общем, мы посчитали по-любому в 2 раза меньше. То есть, хоба, уже появилась конкуренция. То есть, прямо теперь уже публикуют другие в нашем Mercado Libre. И можем купить, найти уже из других стран товары, которые начали публиковать. Плюс Amazon начал теперь тоже продавать в Аргентину. Плюс Amazon многие делают товары по $5 доставка, а даже в некоторых, ну когда акция была, вот и бесплатная доставка с Amazon типа в Аргентину. То есть, конечно, движуха какая-то есть. Но самая большая движуха, конечно, у президента. Вчера прочитал, что его как бы доход за год правления увеличился из 12 миллионов до 125 миллионов, которые он зарегистрировал официально, что у него доход увеличился. Не думаю, что у него зарплата такая была крутая, но видите, так что у каждого по-разному уровень, как подрастает, ну, кое у кого чего-то да подрастает. Будем надеяться, что и у нас в следующем году подрастет так, как у нашего главаря в этом году подросло. Ну, у аргентинцев я имею в виду, не у нас лично. Так что есть кое-какие вещи, работать надо, как говорили. Работать надо, чтобы деньги были. Но то, что да, можно уже кое-какие вещи купить из-за рубежа, можно кое-какие товары там, то, все, посмотрим. Какая-то движуха начинает двигаться, какие-то налоги начинают двигаться. Хотя, с другой стороны, движуха есть в эту сторону, есть движуха и в другую сторону, в плане того, что больше 400 тысяч имеешь на каких-то виртуальных банках, наподобие той же самой Mercado Pago или что, уже надо в налоговую, доложить, откуда у тебя эти деньги. Перечисления какие-то, больше 700 тысяч. Больше 400 тысяч перечисления, это всего лишь навсего 400 тысяч, $400. Уже надо в налоговую сообщить, откуда деньги у вас. То есть откуда-то трошки разрешают, откуда-то больше закрывает тебя. То есть, ну, как бы контроль на всех. Ну, посмотрим, чем дело кончится. Пока что Аргентина в такой стадии, которая, скажем так, экономически бурлит. Что-то открыли,
что-то прижали, что-то открыли, то есть вот такое все, непонятки. Посмотрим, чем дело кончится. Леонид, были ли в Коста-Рике? Можете ли уровень жизни? Не был в Коста-Рике. Какие-то наши друзья уехали в Коста-Рику, там и остались. Ну, знакомые, не то, что прямо друзья. Людям нравится, многим нравится, многим, может, и не нравится. Не знаю, не был. И, в принципе, смотрите, мы приехали в Аргентину, поселились, как говорят, и начали здесь жить. Мы не приезжали в Аргентину, чтобы получить документы и бегать по другим странам с этими документами, чтобы потом вот рвануть Европу, чтобы потом рвануть Штаты, чтобы потом рвануть Коста-Рику. Нет, мы жители Аргентины. Соответственно, у нас как бы даже и нету того, что мы вот сейчас все бросим, побежим, посмотрим, как в Коста-Рике или еще где-то. Мы как бы не съезжали с этого. Если, конечно, тут совсем станет какая-то тогда будем думать на эту тему. Но пока это можно еще как говорят, побороться, то никуда мы не поедем и не будем искать ни Коста-Рику, ни Европу, ничего. Так что не был. Привет, новую ссылку киньте в телегу. Да, сейчас уже, наверное, не смогу. Сейчас уже идет стрим, вряд ли. Поэтому я думаю, что если я принизу этот экран, то стрим пропадет. Старую ссылку кинул, но получилось так, что в это время я только начал первый эфир и переключился интернет. Я брал с одного модема, а потом переключил сигнал на другую штуку. И, соответственно, у меня чат отрубился. И я смотрю, вот эфир начался, а написано, чата не будет. А как же без чата, как я буду вот читать все это дело? Соответственно, мне пришлось выключить и включить по-новому, а ссылку вторую не кинул. Кстати, в группу, кто у меня в Телеграме, может взять эту ссылку мою и сейчас поделиться прямо в группе в Телеграме. Там же в группе в Телеграме можно и вам делиться ссылками. Вот и поделитесь, пожалуйста. Так, какое мясо самое популярное среднестатистически аргентинцев? В долларе стоит мясо по рамкам местного населения. Что предпочитают аргентинцы из блюд? Что любимое и недорогое приятно есть еще? Смотрите, в основном аргентинцы предпочитают, конечно, мясо. Мясо на Паришу и мясо говядину. Потом кишнеризм, когда был, они начали все время пропагандировать, что типа берите дешевое мясо, типа, и начали впихивать свинину. Но исторически аргентинцы больше любят, едят в кампо и свинью, и там и курицу, и все подряд. Но самое такое, как бы считается аргентинское, это мясо говядина. Оно, конечно, подорожало сильно, спору нет. То есть уже там по 10 тысяч килограмм, по 6 тысяч килограмм. Это дорого для аргентинцев. Брать берут гораздо меньше, чем раньше. Гораздо меньше. Теперь все ищут, когда там какие-то скидки, какие-то нарезки, какие-то обрезки, какие-то еще что-то. Есть люди разные, по-разному живут. Это я говорю про ниже среднего. Средний класс просто берет меньше, но берет те же вырезки, куски, которые им и привыкли брать. Просто если раньше брали много, то теперь берут, к примеру, может, меньше. Да что ж такое, воду надо пить. А так, конечно, можно найти свинину, можно скидки найти более-менее, курицу можно скидки найти более-менее, но это на любителя. Так что пока что я так вижу, что ущемляются в каком плане? Берут меньше. То есть, если раньше он там набирал, каждую субботу-воскресенье Парижа, то есть мангал, и он там с семьей, с друзьями понабирает этого вина, мяса, там накидает там целую, то теперь, конечно, там кусочек-два взяли каждый, и все. Так что уже просто так и не раскатывается на так, покупают меньше. Раньше одну тачку за собой тянет в супермаркете до кассы, впереди одну толкает, то есть было питание было гораздо дешевле. Похоже, мои соседи уезжать будут, поскладывать вещи в машину, втаскивают домик, освобождают. А теперь уже, так смотришь, у кого полтачечки, у кого и на дне тачечки. Некоторых, конечно, и полные тачки. Но, в общем, теперь уже, выбирают, смотрят, то есть не просто так, что, иду мимо полки, и это возьму, и это возьму, и это возьму. Потому что цены у нас стали подороже, чем в Европе. Это как-то тут недавно сравнивала, там, что она смотрела блогеров с Испании,
сколько они купили. И они купили гораздо больше, чем мы купили в супермаркете. И потратили в 2 раза меньше, если брать в евро, чем мы бы. Если бы мы потратили евро, перевели на то, что мы потратили на евро, то у нас бы получилось, что мы купили меньше и в 2 раза больше потратили. И даже не таких вкусных вещей, то есть не таких вкусняшек. Так, ну да, вы правы, тепло, жара, вообще природа в Аргентине невероятная, мне нравится. Так, а вы слышали о Рута Сиете Лагос? Да, слышал, и даже в этом январе прошлого, ну, в этого еще года хотел ее проехать, просто было очень холодно. Красивая рута, начиная от Неукена и в сторону Барилочи, поднимаетесь, и можете поехать, чтобы не низом ехать, а если вам красивее, то Рута Сиете Лагос. Это, ну, как бы это дорога 7 озер называется. Так что да, туда тоже очень красиво. Я еще не ездил, но собирался ехать в январе, когда был, ездил в Мендосу, возвращался, доехал до Невкена, и мы в Невкене начали решать, куда поехать. Вот именно Сиете Лагос проехать или все. Но как раз было очень холодно, мы были с палаткой, и было там чуть ли не до 0 в это время, не знаю, климат меняется. И мы решили, что в палатке там 0 градусов, Сиете Лагос до горы, но в следующий раз посмотрим. Так, сделали запись, спасибо за совет. Ну и красота, много комнат в деревянном домике, нет, комнат немного. Одна комната, но есть это, ну, довольно большая, там стоит двухспальная кровать, вокруг нее пару тумбочек, то есть с одной стороны, с другой стороны тумбочка, еще место, чтобы типа после тумбочки ходить, то есть просторно, да, вокруг кровати ходить. Потом стоит одна двухъярусная, кто приехал с детьми, то чтобы на двухъярусной кровати помещается такой деревянный шкаф, куда можно вещи поскладывать, стоит стол, сколько там, штук 4 стулья таких деревянных, сделанных самодельных, знаете, таких добротных. И холодильник. А, еще есть обогреватель. Не знаю, в нашем домике кондиционера нет, но есть обогреватель. То есть как? Он включается или просто вентилятор вы включаете, то есть выставляете температуру, которая вам нужна. Допустим, вы выставили там, не знаю, 20 градусов или 18, включили мощность, и он дует, и получается такой со стены вентилятор, чтобы продувать. Или включаете повыше, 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 и тогда оно включает тены нагревательные и типа горячим воздухом дует, если холодно. Плюс окна очень большие, открываются все. То есть мы спим с открытыми окнами или открываем двери даже под утро, открываем двери полностью открытые и спим, блин. Я Свете говорю, лиса придет, говорю, вот тут лисы бегают. Да, по барабану, что нам сделать, а лиса. Так, надо, наверное, идти за холодным пивом. Что-то вода не помогает, не пьян от кашля. Есть такие терраски. Там одна есть, по-моему, даже больший домик один. Там терраса вообще большущая, на ней стол стоит, можно кушать, все. На этих более маленькие терраски. А на том большая, то видно там человек на 8, наверное. Вот там, ну, такой большой такой домик. Ну вот, видите, вот смотрите, здесь немножко видно такие домики, видишь, вот так заходишь, здесь сейчас никого нет, я пришел, просто сел. Вот. Ну, плюс вокруг домика, это ж кампинг, у вас есть такая территория, сейчас покажу, что у нас тут вокруг домика, как выглядит. Смотрите, вот я на другую камеру включил, вокруг домики, вот домики, и смотрите, место для этого самого, где мангалы, во-первых, тут на улице там краны с водой и все такое, где посуду помыть, место для мангалов есть, где посидеть, вот даже тут вазоны, цветочки всякие растут, вот видите. Вот, можно, сейчас я так отойду немножко. Вот, гляньте, домики такие, видите. Плита газовая, вот, посуда есть, вот, цветы растут, мангалы, столы вот такие. Если хотите с собой еще привезти какую-то, не знаю, палатку, там может кто захочет с собой привезти. Если есть такое, что некоторые привозят там палатку какую-то с собой, еще что-то,
то тоже неплохо. Можно поставить место, хватает. То есть вас никто не ограничивает в плане... Сейчас я переключу камеру, как она тут у меня. Бомс, где тут эта штука? Я тут вечно путаюсь. Вот так, пока. Места хватает, и никто не ограничивает в том плане, что вы можете привезти палаточку какую-то. Мы часто возили с собой, сейчас не брали, но мы дальше хотим поехать, налегке хотели поездить, и то, налегке это только называется, хотя бы без багажника сверху на машине. Мы потом еще хотим заехать в другие городки, прежде чем вернуться в Буэнос-Айрес, Мар-дель-Плату еще съездим, и таскать это все не хотели. А так мы берем, называется комедор, то есть такая палатка 3 на 3 метра и 3 высотой. И ставишь ее, и она так распахивается, и делаешь такую летнюю кухню, знаете. Во-первых, там можно поваляться, во-вторых, кто любит там на природе готовить под шум листья, они в домике сидеть тоже. Но с другой стороны, это мы так ставим, когда в палатках, тогда мы несколько везем. В одной мы спим, в другой типа там кухню делаем такую, знаете, или для отдыха днем, то есть такая. Так что тащите свои палатки, приезжайте сюда и вперед, отдыхайте себе. Так, а напрямую из Китая нельзя, спрашивают? Напрямую из Китая тоже можно. Смотрите, теперь уже немножко можно. Но вы не должны быть моноатрибутистом, вы должны быть зарегистрированы в АФИПе как этот самый, в общем, регимен генераль. Должны просто, платить налоги с этого. И вы должны найти курьер. Есть две вещи. Вы можете зарегистрироваться как импортадор и импортировать откуда вы хотите товары. Но там свои налоги, свои оформления в этом самом, в таможне. В общем, много чего надо знать, много там зарегистрироваться, процедур. Если вы такой попроще, типа хотите, вот, допустим, у вас есть какой-то киоск, и вы хотите купить товар из Китая, и будете там продавать. Но только вы не моноатрибутист, а вот этот регимен генераль, то есть responsable escrito называется такой регимен, который платит там ИВА, вот это все вот, налоги на дополнительную стоимость и все. То есть у вас свой магазинчик, и вы хотите с Китая купить товары и продавать, то сейчас это уже можно. Вы находите в Китае себе поставщика товару через Alibaba, там, через AliExpress, через что вы хотите. Если не хотите просто на этих сайтах купить, а прямо у того, кто на фабрике продает, находите себе того, который китайца, и тоже там уже у нас есть, как это находить, китайца, который вам там отправкой займется, то есть соберет эти товары, пойдет купит у этого чувака на фабрике и уложит вам вашу посылку и передаст курьерской службе. И здесь, в Аргентине, уже есть много, вы находите себе курьерскую службу, которая займется доставкой ваших товаров сюда. И они же оформят вот эти все, правильно, бумажки налоговые, они пройдут таможню. Вы заплатите этой курьерской службе за доставку, это будет проще всего. Но вы купите прямо на фабрике, курьерская служба вам допрет сюда, оформит все в налоговой инспекции, вы им заплатите их процент, за сколько вы договорились, и все, вы можете это продавать у себя в магазинчике. То есть такие вещи сейчас существуют. И если это курьер, вот так, как я рассказал, то сейчас там, по-моему, каждая не должна покупка превышать что-то $3000. По-моему, так. Но вы можете один такой заказ на $3000, другой посылку на $3000, третью на $3000, и можете набрать и на $30 000 товаров. Но сам факт то, что уже начинают такие штучки вырисовываться, уже можно. Это не значит, что ты сидишь дома, Вася, нигде не оформлен, ни в какой налоговой инспекции, ничего, пошел и купил себе просто у Китая, там припер и сидишь, продаешь в Буэнос-Айресе. Нет, это у вас не прокатит. А так, как я рассказал, да, прокатит. Так, как убрать вот это? Ага, вот. Так, что тут спрашивает?
Так, любят ли аргентинские женщины делать себе маникюр? Может, это вопрос больше Светлане. Может, и к Светлане, но в принципе, да, делает маникюр, иначе бы не было просто этих салонов на каждом углу с маникюрами. У нас вокруг, где мы живем, в Буэнос-Айресе, этих салонов 2 или 3, только, блин, в пределах 500 метров. Так что и там проходишь, и там сидят, и все чистят ногтики там, и делают маникюрчики, и все остальное. Значит, делаем вывод, что они любят это делать, иначе эти салоны не для иностранцев уже открываются, а вон на них сколько. Так что да, делают. Спасибо за ваши ответы. Да, вам, Хелен, спасибо. Бон дия todos, бон дия. Правда, что ввели тюремное заключение для просроченного туриста или депортацию? Нет, неправда, я такого никогда не слышал. По-моему, это турвизу. Да нет, да не было никогда, за какие просроченные турвизы здесь никто никакие, тем более тюремную. Вы знаете, блин, что легче выгнать, чем тюрьму посадить и содержать его там. Нафиг кому надо, вот сами подумайте головой, в тюрьму сажать, содержать за государственный счет какого-то дурачка, которого можно просто отвезти в аэропорт, всунуть в самолет в его страну и выгнать. Так что я думаю, это просто развод очередной. Что за домик рядом с вами? Это кемпинговские домики рядом со мной. Я только что рассказал об этих домиках. Кемпинг, мы отдыхаем до воскресенья, будем здесь и отдыхаем, сняли тоже такой домик и сидим в кемпинге за 100 метров от океана. Так как сегодня сильный ветер, вот даже слышно, просто я микрофонов понаставлял защитных этих для ветрозащит, так не так слышно. А на океане вообще там все вверх ногами летает, то есть даже кресло не поставишь. Соответственно, из-за этого я пришел, говорю, постримлю вместо того, чтобы на океане рыбу ловить. Хотя у меня уже из наживки, я скоро сам есть буду эту наживку, уже и крабики всякие, и там эти комароны, лангостинос. Вот эти вот сегодня привезли, перед этим я купил анчоу, рыбки такие, которые можно селедочку делать. Я говорю, Свете, если рыбу не будет возможности половить из-за погоды, я ее засолю всю эту анчоу, себе селедок наделаю. В Буэнос-Айрес заберу, блин. А где такой домик арендовать? В этом Кампин Нуэво Атлантис. Кампин Нуэво Атлантис называется, за 400 километров от этого самого, от Буэнос-Айреса на побережье Атлантического океана. Сидите и наслаждаетесь жизнью, слушаете вот птичек, вот, делаете мангал, куча дров, грибы на дровах какие-то растут. Смотрите, какие грибы на дровах растут, их хавать можно или нет? Ну, я не голодный, просто показываю ради прикола. Говорю, вот видите, только что сорвал. Ну, не сорвал, он сам отвалился от колоды. Такие вот грибы. Трюфеля. Так. Паспорт за 1,5 года реально получить? А зачем вам паспорт за 1,5 года? Не пойму, блин. Я вот вообще людей вот этих не понимаю немного, которые приезжают в Аргентину для того, чтобы, блин, только получить паспорт. Ну и что вы с этим паспортом делать будете, интересно? Поедете в другую страну, ну, аргентинцы ездят в другие страны, я могу ездить с этим паспортом. Да кому он нужен? Ну, поехал ты, побыл туристом, дальше ты нелегал. Нахрена тебе тратить столько жизни, чтобы потом поехать куда-то и через 3 месяца там стать нелегалом? Вот прикол. А если ты, блин, в Аргентине собрался жить, так нафига тебе так спешить паспорт получать? Ты, если имеешь право получить паспорт, значит, ты имеешь право постоянно жить в Аргентине. Так живи себе и все. Мы, к примеру, жили лет, не знаю, 10-15 без паспорта жили здесь в Аргентине. Даже не пытались его получать, потому что посчитали, что ну нафига спешить, куда он нужен. А потом уже, ну да, ладно, давай получим паспорта эти, получили. А тут прямо все такие, вот, блин, паспорт. Ну и что ты его с этим паспортом, ты что, жевать его будешь, этот паспорт аргентинский? Поедешь куда-то, ну поедешь, ну въехал, а дальше ты нелегал, и в чем прикол? Так нафиг ты, блин, 2 года тратил на то, чтобы, блин, получить этот паспорт, чтобы через 3 месяца стать нелегалом? Я вообще как-то вот, честно говорю, не догоняю вот это стремление, блин, схватить этот аргентинский паспорт. Что он вам дает? Миллионером вы от этого станете, блин. Где-то в другой стране вас кто-то будет считать аргентинцами, что ли. Так вот же написано, блин, на фейсе, блин. Фейс-контроле, что вы не аргентинец, нифига, даже с аргентинским паспортом.
Ой. Цены в песо растут, а цена доллара в песо падает. Так и есть, да, у нас такой феномен. И этот феномен очень просто объясняется. Вообще, в 2 копейки объяснить этот феномен. Когда цены так растут, что у людей просто не хватает зарплаты, они меняют свои, ну, как бы эти самые доллары, которые они раньше за всю жизнь скопили, чтобы... И так как все идут меняют, а ни у кого не хватает, чтобы их покупать, соответственно, цена доллара падает, потому что никто не покупает, а все только продают его. Соответственно, это обнищание доводит до того, что вот как бы доллар начинает в цене падать. Это называется гениальный ход, нашего главного шахматиста, чтобы люди нищали и свои запасы просто продавали. И таким образом говорили, смотрите, я же останавливаю, рост доллара, видите. Ну, конечно, если уже ни у кого нифига нету на этот доллар покупать, соответственно, как он будет расти? Кто его, за эти цены будет покупать? Ее ж только продают. Привет из Харькова, привет, Саня. Сколько стоит стрижка в Буэнос-Айресе? Понятия не имею. Меня Света стрижет. Я машинку купил. Смотрите, моя стрижка стоит иметь нормальную жену. Вот, и будешь всегда хорошо, круто подстрижен. Видите? Так что пойди купи машинку для стрижки, попроси жену, пускай пару раз потренируется, и все, нисколько не стоит. Что поймали, как улов? Да ничего не поймал, кроме наживки. Наживки, уже 3 кулька вот таких вот лежит в морозилке, а рыбы еще ничего не поймал. Вчера ходил забрасывать, а еще, кстати, полнолуние сегодня, то есть вчера было. Вот. А вроде бы по погоде намечается на завтра более-менее погода. Я даже с местным рыбаком, который мне сегодня наживку в подарок припер, договорился, что завтра мы, наверное, часиков в 7 утра повстречаемся и попробуем порыбачить. Бо даже местный сказал, говорит, не, я бы сегодня не ловил. Даже на Муэже не ловил бы. Тут в городке есть, как же называется, знаете, такой мост такой в середину, уходящий в океан, очень длинный. Как он там правильно называется? У нас называется Муэже. Вот. И вот с него ловят, то есть рыбаки заходят и ловят. И, кстати, ловят 2 способами. Один из способов – это удочкой. Ты платишь за вход, за день платишь. Хочешь, будешь час, хочешь, будешь уходить, приходить, в общем, платится за день. И забрасываешь свои удочки с высоты, пум, туда в воду. И второй способ, который здесь очень распространен, можете с собой привезти, а можете прямо там взять в аренду, и потом, если не утопите, вам вернут деньги, которые залог. Такая подсака здоровенющая и такая палка здоровенющая, которая из бамбука. Эта палка на веревке прицепляется подсака, и вы кидаете на большой веревке прямо вниз эту подсаку. И она висит, и волны бьют в эту подсаку. И очень много рыбы за раз поднимает, очень много, особенно пехерея, типа корюшки, там другой рыбы такой. Она вот ее волнами туда угоняет, в эту подсаку, потом вы поднимаете на этой палке эту подсаку, в ведро высыпаете, и все. И вот местные больше ловят вот этими подсаками, чем удочками. Но эту подсаку, если вы случайно упустили, то перед этим вас попросят залог за эту подсаку, чтобы вы оставили на входе, тогда вам ее дадут. А нет, со своей приходите. Если вы ее не утопили, эту подсаку, не упустили в океан, то вам залог вернут за нее. Вот, так что вот так. Так, минимум $10 стрижка стоит. Ну вот, человек знает. На общественном транспорте можно в кемпинг добраться? В принципе, можно. То есть в Мар-де-Ляхо ходит автобус в Мар-де-Ляхо. Вы садитесь в Буэнос-Айрес на автобус, который идет в Мар-де-Ляхо, и вы ходите. Здесь я видел тоже, вот квартал отсюда автобус местный ходит. И я уверен, что он ходит от того же автостанции ихней. Но вот на нем можно сюда доехать. Паспортом Аргентины, чтобы смочь в ФРГ приехать за BMW покупкой на перепродажу в РФ, потом этой BMW. То, какой дикий, дальний ход. Ну, может и так, не знаю. Мне такого в голову не пришло сидеть
пару лет в какой-то стране, чтобы получить паспорт, чтобы потом поехать купить BMW, блин, какое-то говняное в этом самом стране, потом поперечили на нем туда и там ее продать. И для этого надо потратить для такой сделки несколько лет жизни. Ну, каждому свои, как говорят, эти микрочипы в голове. Ой, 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 как обиделись, как обиделись. Не знаю. Так, если вы не догоняете, зачем паспорт, это значит, что он не надо. Украинцам, мужчинам не выдают паспорта за границей, когда кончится старый. Это ли не причина? Дело в том, что украинцам, мужчинам, если он хочет получить аргентинский паспорт, проще простого. Так что тут, конечно, вообще-то по-другому все. Для украинцев в Аргентине после того, как началась война, здесь приняли, ну, как бы такой закон, ну, на время, пока война вот началась, приняли, что украинцы все могут, кто хочет приехать в Аргентину, получить 3 года типа постоянки с правом работы, и после этого они, если хотят, могут остаться в Аргентине и навсегда, и жить и получать паспорт. Так что, кто хочет конкретно жить в Аргентине из украинцев, тут вообще проблем нет. Единственное, что тут единственная проблема, это то, что никто тут никаких помощи не дает. Дает только вот эти бумажки. То есть жительство, и при желании остаться, оставайся и живи. Ну и мы так приезжали, нам тоже никто никакой помощи не давал, нас никто никуда не селил. Мы приехали на тех же самых условиях, и вот уже живем почти 30 лет здесь. Так что это дело такое. И если сюда приехать украинцу, то ему тоже никакой спешки в паспорте не надо. Он может получить на 3 года ПМЖ, и после этого даже может и вообще никогда не получать паспорт при желании. Он может просто жить на ПМЖ. Мы до этого жили так лет 10, наверное, с ПМЖ просто, и все. Зачем? Тебе там, ну, как бы ты продлеваешь первые 3 года. Раньше у нас так было, сейчас и их продлевать не надо. А потом выдали, ну, уже постоянку, и все, и не продлевать не надо ничего. Просто ты, ну, как бы гражданин другой страны, но постоянно проживающий в Аргентине. Тоже нормальный вариант. Он не дает право работать, жить, учиться, делать все, кроме, ну, как бы выбираться на выборах президента. А все остальное, как у любого аргентинца, даже при наличии просто ПМЖ. Ничего вам тут не ущемляет жить в таком духе. Зачем украинцам паспорт, если фронт, президент еврей сказал, надо за Украину умирать? Гижермо, ты чуть-чуть, честно говоря, попридержал бы свой черный юморок, сказать честно. Ну, а если тебе не очень, так сказать, нравится, так или отвали, или мы тебя заблокируем. Потому что, знаешь, такой черный юморок засунь себе в одно место. Так, я тоже себя стрижу машинкой, ибо дома выходить опасно, могут в армию забрать. Ну да, это есть такая проблемка в Украине, что из дома выходить опасно. Какое в Аргентине вкусное мороженое? Я знаю, что в Аргентине есть очень много таких, ну, как бы магазинов или локалей мороженого, вот и мы сами там покупаем, которые продают мороженое на развес. То есть вы приходите, там где-то всяких вкусов мороженого около 40, и вы выбираете и говорите, мне в килограммовую штуку кинь, там, допустим, вот это, вот это, вот это, вот это. Типа в килограммовую штуку можно кинуть 4 вкуса. Ты выбираешь так. Вот такие мороженцы едите, вот там вот лучше всего. И выберите то, которое вам нравится. То есть там куча скидок бывает, к примеру, там, ну, я беру по нашей мороженому, вот этому локалю мороженого. К примеру, этот самый среда, да, вторник и среда, там скидка 9500 за килограмм мороженого.
А в пятницу скидка, если ты берешь 2 килограмма мороженого, то выходит тоже типа что-то там по 18 тысяч за 2 килограмма мороженого. Но в каждую килограммовую банку ты можешь взять 4 вкуса. Соответственно, в пятницу ты идешь, берешь 2 килограмма, то есть 2 этих банки, берешь 8 вкусов, пробуешь все. На следующую пятницу пробуешь еще. Вот лучше всего я посоветовал вот туда. Не то, которое в пачках лежит в магазинчиках, а вот именно в такую идите. И, кстати, не во всех странах есть такое, чтобы вот мороженое все. Мне рассказывали, во всяком случае, что там, по-моему, где-то в Италии или где еще есть. А так, в основном, ну, не во всех странах есть такое, что ты приходишь в мороженый, локаль мороженого, а там 40 вкусов, и выбирай себе. Да. Так, Леонид, доброго времени суток. Я слышал, что впервые Аргентина совершила какое-то финансовое чудо и, по-моему, сократила то ли госдолг, то ли что-то еще. Да, это что-то еще она, наверное, сделала, потому что госдолг она только увеличила. Так что финансовое чудо – это только остановка доллара, что я сказал, что народ обнищал до такой степени, что теперь не может, как бы это самое, купить доллар. Это финансовое чудо произошло в Аргентине. Госдолг, если вы знаете, даже при нашем, как говорят, ненавистном кишнеризме, они выплатили ФМИ, и не было Аргентина должна ни копейки. Потом пришли эти, как говорят, чудаки финансовые, и теперь чуть ли не самый большой госдолг, за все, что когда-то в истории имела Аргентина. Так что вот в этом, да, это финансовое чудо. Финансовое чудо, что теперь в Аргентине отдыхать стало дороже, чем поехать отдохнуть в Бразилию. Это тоже финансовое чудо. То есть вас могут запросить за какой-то домик в кампине там $2000 за 15 дней, а в Бразилии у вас запросят там 600, к примеру, за 15 дней долларов или 700. Это тоже финансовое чудо. Вот в это, да, это в этом есть у нас финансовое наше чудо. Так. Так, какой смысл просто получить, какой простой способ получить ДНИ? Ну, простой способ получить ДНИ, находиться легально в стране. Это самый простой способ получить ДНИ. Не, серьезно. Более простого способа я даже и не знаю. То есть, если вы легально находитесь в стране, вы получите ДНИ. Классный кемпинг, где обычно в Аргентине покупают одежду, есть ли какие-то местные бренды или импорт. Ну вот это я, честно говоря, не знаю. У меня как-то этим вот Света занимается, но она сегодня решила загорать и сказала, я сегодня в стрим не хочу залазить. Так что, скажу честно, не знаю, где в основном покупает одежду. Мне как-то это, я не сильный модник. Света меня за шкуру, вперед, пошли, за покупками какими-то, пошли за этими покупками, там померили, посчитал, хватит. Мне, не люблю я в магазинах, лазить в этих одежных, соответственно, сильно не знаю, как и там. Надо ехать в Бразилию. Ну, чтобы отдохнуть, в принципе, да, можно и в Бразилию поехать, потому что заодно погуляете. Кто, любит машиной кататься, машиной можно в Бразилию поехать, можно взять, натоптаться с какими-то друзьями, даже сократить расходы на бензин, на все остальное. Ну, кто не любит, можно самолетом слетать. Ну, вы же знаете, да, что аргентинцы со своими документами могут спокойно, жить и работать в Бразилии тоже при желании. Ну, просто, если надо, для информации. Вот. Так же, как и в Чили, не так-то уже и сложно перебраться аргентинскими документами и жить там. Вот. Так что да, где-то так, что в Бразилию, честно говоря, сейчас в некоторых местах дешевле. Вот как мой товарищ, который тоже блогер, который аргентинец, мы часто с ним на рыбалках вместе бываем и все. У него родственники там живут в Европе, а купили какой-то домик себе в Барилоче. И за европейские свои зарплаты. И вот у них будет родственник, то ли сын, то ли кто там женится, и они приглашают приехать всех родственников, в Барилоче, в их дом, они здесь хотят свадьбу отпраздновать. И вот он ему объяснял, говорит, ты прикинь, говорит, нам 6 человек, у него еще Рафик такой, каже, чтобы съездить в это Барилоче, да это надо почку сейчас продать, чтобы на бензин вот это заправиться, чтобы прожить, и вот это Барилоче смотаться. Сейчас бензин стал
дорогущий. Это же у нас экономическое чудо, то есть доллар падает, бензин растет. Сейчас снова будут расти цены на следующий месяц очень сильно, потому что там еще от кого-то субсидии забирают с каких-то, то ли с транспорта, то ли с чего. К примеру, там автобусы сейчас стоят сколько там, наверное, где-то 300-350, а обещают в следующем месяце около 700 с лишним будут стоить. То есть 2 раза. Так что да, у нас есть наше экономическое чудо, такое волохатое, знаете, экономическое чудо такое бегает. Так. Сейчас, ребятки, посмотрите, я на секунду схожу за ноутбуком. А вы пока понаблюдайте за кампингом, хорошо? Постерегите камеру. Угу. Мне ноутбук надо. О, сейчас мы будем вооруженные большими технологиями. Мне будет немножко удобнее читать, вот туда лазить, это вообще как-то пипец. Сейчас ноутбук запустится. Я с собой всегда вожу такой, как говорят, старенький ноутбук. Ну, он меня устраивает в плане. Работает более-менее. Windows 11 у него. Вы пока напишите это, у меня запустится. Потому что все время тыкаться вот так, знаете, как этот самый, тоже не совсем оно прикольно. Так что... Точно, соседи мои уезжают. Все, доступ к интернету есть. Сейчас я открою свой стримчик, и у меня будет круче с вами общаться. Так. Так, в Инстаграме тоже хоть 1-4 человека чуть-чуть, но кто-то попадает. Но я понимаю, что Инстаграм не самое, как говорят, распространенное. Вот если бы на... О, привет, только сказал про это. И привет, дорогой Леонид и Светлана. Приветики огромные. Больше аргентинцы пользуются, как говорят, Инстаграмом. Но у нас уже многие живут и в Аргентине. Из моих зрителей, во всяком случае. Так, переключаем аккаунт. 49 зрителей. Мне сейчас посмотрю еще тут, сколько этих самых лайков есть. Кто там забыл поставить, кто забыл лайкнуть. Опс. Ну-ка. О, сейчас открывается уже. Пока просто запустился, 5-10. И то еще более-менее, смотрите, тук-тук и уже запустился. Это ж и 3, то есть тут микропроцессор еще старенький у нас. Ставим на паузу и смотрим комментарии. Вот они.
Так, учеба – самый простой способ получить ДНИ. Вполне может быть. Ну, вы знаете, да, там сейчас рассматривается, не знаю, уже рассмотрели или нет, такой вопрос, что учеба теперь просто бесплатная для иностранцев тоже не будет. Так что, и так как и медицина, так и учеба, нынешнее правительство хотят закрыть, чтобы иностранцы просто так приходили, бесплатно учились. Так что, да, за нее, может, оно и простое, но за нее надо будет платить. Так, классно, где обычно покупают одежду, это мы видели. Так, монетарная политика Милея полностью провалилась, так что не... Скоро доллар ползет вверх со скоростью звука. Жизнь покажет. Думаю, что может даже и не поползет. Может быть, не поползет. Сейчас дело в том, что очень многие еще не только долларом пользуются, а уже и крипто, и всем остальным. Так что думаю, что не очень-то. Так, чем аргентинцы лечатся от простуды? Ну, не знаю, чем тут от простуды лечатся. Лично в Буэнос-Айресе я-то сильно простужен, никто не видел. Так что тут же климат-то теплый, чтобы от простуды прямо. Так, какая жизнь в Парагвае? У нас рассказывают, что там война была за Аргентину в 19 веке. До последнего мужчины и до сих пор там мало людей. Я скажу так, кто-то ездили мои знакомые в Парагвай, некоторые даже там какие-то бизнеса покупают и все, и говорят, что крутенько, некоторые рассказывают, что очень небезопасно, к примеру. Я бы не сказал, что я мечтаю поехать и жить в Парагвае. Вот так как-то. Так что не вижу, чтобы аргентинцы прямо рвались в Парагвай жить. Или что-то от этого там прямо восхищались Парагваем. То есть, но есть люди, которые вполне там себя чувствуют хорошо и говорят, что там попроще с бизнесом, попроще они устроились, сразу открыли все, начали работать. Так, скажите, здравствуйте, Леонид, скажите, еще действует программа для украинцев, про которую вы снимали видео? Помню, давали на 3 года. Ну да, во всяком случае, я никогда не слышал о том, что ее хоть раз где-то в новостях закрывали, эту программу. Война же не закончилась, так что думаю, что да, пока действует. В Инстаграме зависает. Жалость. Ну, что ж делать, можно отключить, куда же деваться в Инстаграме. Так, тем более там, ну, сколько у нас там, 2 зрителя, и это было как бы, нет звука, пишут, видите, так что Инстаграм пока что придется вам помахать, потому что сейчас я не могу бросить все и начинать искать, где там звук и все такое. Так, так что с Инстаграмом мы пока... Так, там... Поделиться, куда поделиться. Окей. Так, ладно. Просто где-то так. Этот телефон пока отключим. Будем на Ютубе, значит, потому что раз Инстаграм подвисает, там другой телефон до другого модема подключен. Так что я думаю, что действует. Единственное, что я предупреждал всегда, и сейчас предупреждаю всех украинцев, которые хотят, ну, как бы, еще не были в Аргентине, не знают ничего и хотят приехать, это то, что Аргентина ничем не помогает. Ничем. То есть вам никто не будет давать пособие, здесь нет центров по трудоустройству, как говорят, беженцев и всего такого. То есть вы никуда не обратитесь. Вы пойдете в миграционный центр, вам выдадут документы, никого не волнует, за что вы будете жить, где вы будете снимать свое жилье, знаете вы язык, не знаете, право на работу, кем вы будете работать, никто вам не будет помогать тут с работой, не всем. Конечно, можете попробовать побегать там в церкви, организации и все такое, но, как правило, это гнилой вариант. Так что... Так, Леонид, если все так плохо, почему вы не выбираете оттуда? Я объясню. Очень просто. Я здесь живу. Я здесь живу. Мы не из тех, которые вот, ой, сегодня пришел такой президент, сегодня стало плохо, блин, то есть у тебя там заработок уменьшился или еще что-нибудь. Оба побежали, сняли, блин, штаны, как говорят, это, в сумку и погнали в другую страну. Нет, я здесь живу. Наша семья живет здесь. Наши дети здесь живут.
И, соответственно, никуда мы не собираемся. И то пускай бегают, как говорят экономисты, туда-сюда. И тем более, и что теперь? От того, что кто-то пришел и там какую-то херню издал, вся Аргентина должна все бросить и куда-то разбежаться, что ли? Нет, так не работает это дело. Так что никто тут никуда не собирается бежать, и все. Это раз. Второе, ну посмотрим, поищем еще какие-то варианты. Надо приподнять будет, значит, что-то другое начинать делать. Иначе, если все время одно делаешь, одно и получаешь. Если, значит, еще что-то надо начинать делать. Но это не значит, что надо убегать со страны. Иначе мы все будем, как от каждого политика, все будут бегать со своих стран. Это вообще херня какая-то. Вот. Поменяется. Совсем херово будет, аргентинцы, совсем будут... А если будут другие жить все-таки лучше, и в них будет движуха, и у них будут деньги, значит, и все будет двигаться, и все будет нормальным. Не всегда все сразу можно определить, как оно будет. Мало ли. Так что никто тут не собирается никуда, как говорят. Лайк. Это входной билетик. Правильно, спасибочки, актерская кухня. Оля. Ходят ли аргентинцы в театры? Что любят смотреть? Театры любят смотреть, да, ходят аргентинцы в театры. Пойдите под театры, посмотрите, там постоянно толпы стоят перед началом после обеда. Бесплатная медицина. Вы ее здесь видели? Люди в 4 часа утра очередь занимают перед закрытой больницей. Такое в фильмах ужасов только видел. Херню не неси. Честно говоря. Бо я вижу, ты начинаешь тут херню постоянно гнать, блин. Вот. Ни хрена, бесплатная медицина, она здесь нормальная. Бесплатная медицина здесь нормальная. Никто нахрен не занимает никакие очереди перед 4 утра, блин. Вот это вот туфту только не городи. Я сам часто бываю в таких госпиталях, не потому что мне надо, ну, надо, в общем, и там бываю. И никто там никуда ничего не занимает. В 8 открывается, а в 8 подъехал, до 10 тебя приняли. Что ты тут-то городишь? Вот. Пойди, если хочешь проверить, пойди, вон, госпиталь де клиника находится, факультет де медицина, вот пойди туда, госпиталь де клиника, и посмотри. Или пойди в госпиталь де Перуано, посмотри, в госпитале Ривадавия, посмотри, и расскажи мне, когда там, блин, кто очереди на ночь занимает. Вот это тоже не люблю, когда вот эту вот туфту просто, блин, потому что туфту гнать. Лишь бы гнать. Нету тут такой херни. Вот. Другой вопрос, что такие госпиталя, которые бесплатная медицина, которые вот это все, они не так оборудованы, они там могут быть плохо покрашены, у них там недавно только начали появляться эти компьютеры, до этого все они там на бумажках на своих писали, там записывали, все такое. Сейчас какая-то там компьютеризация появилась. Там могут быть плохие кровати, еще что-то. Но там работают и профессора получше. В некоторых госпиталях работают профессора, которые лучше, чем, блин, те, где частные. Потому изредка периодически приходится посещать эти, потому что и туда мы показываем, что у нас есть медицинская страховка. И медицинская страховка платит, наша медицинская страховка, бесплатному госпиталю за наше посещение. Потому что мы пошли туда, потому что там врачи получше, блин. Потому что там профессора, которые именно в этой области хорошо обслуживают и все остальное. Так что вот это когда хуйню, извиняюсь за выражение, пипи, несут, честно говоря, лучше бы ты просто читал там что-нибудь и все такое. Так, что еще? Бесплатная медицина здесь нормальная. Так что Гильермо несет туфту. Так, я вижу, этот клоун, надо его заблокировать, потому что он просто хуйню всякую несет. Угу. Бэм. Пока. Честно говоря,
Правда, когда есть люди, которые то ли боты, то ли хероты, блин, которым, вот знаешь, доставляет удовольствие просто нести какую-то херню, и чтобы типа чувак оправдывался, там то, все, блин, да ты шо, он же думает, что он там такой крутой, что все будут только, блин, сидеть и его слухать. Так, сейчас переключу тут язык на компьютере, на видео. И поедем дальше, по-нормальному разговаривать о том, что людей реально интересует, а не отвечать на всякую туфтень. Так, сменили. Так. Так, да, за это перестаньте ерундой заниматься, отвечать, как говорят, на разводилово. Это из этих областей разводилово, думает, сижу умный такой, развожу всех, блядь. Так, пойдем дальше по простым вещам, которые у нас это самое. На что делает образование, в образовании акцент? Зубрить или воспитание? Мне кажется, что больше воспитание, именно воспитание. Зубрить я вообще не видел здесь никогда. Вот у нас сын учился, и один, и второй, чтобы кто-то задавал какие-то там стишки, учить что-то там зубрить. Здесь, по-моему, их больше учат общаться, жить, чем зубрить. То есть никому не интересно, какие там они стишки выучат и еще что-нибудь. Не видел я никогда в жизни тут никаких стишков, блин. Больше на это самое, на общение между людьми тут направлено. Так. Так. Мы запись ребенка к неврологу в РФ. А, это про РФ. Мне это не интересно вообще, честно говоря, что там в РФ робится. Так, я лично знаю людей, которые в шоке от медицины Великобритании, Финляндии, украинцы. И я знаю людей таких. Я говорю, что всегда считал и считаю до сих пор, что, конечно, если бы еще государство, да, этим госпиталям, да, выдавало то, что им нужно там для исследований. Вот мы сейчас, ну, как бы с одним профессором часто общаемся по одной теме, и вот он хочет новые исследования сделать, но ему надо там купить определенный агрегат, и этот агрегат стоит, и он принимает в бесплатном этом госпитале, вот чем мы туда и бывает ходим. Этот самый стоит несколько десятков там, тысяч долларов. И вот он ждет, когда ему государство выделит это несколько десятков тысяч долларов, потому что уже как бы есть больные, которым надо этот агрегат и все там для кое-каких дел. И оно не выделяется. Соответственно, отходишь, он там, ну что ж, ну еще денег не дали, еще денег не дали. Но то, что в бесплатный госпиталь можно попасть свободно, это можно попасть свободно. У меня недавно была проблемка за, знаете, такое утреннее головокружение. То есть ты когда меняешь положение, там, раз, типа, и пока садишься, голова такие круги делает, потом посидел, ну, секунд несколько, там, раз остановилась, потом раз это. И вот это как бы гвардия, или как у нас называется, то есть где принимают вот эти ушники, ухо-орлонос и все, вот ближайшее до нас в бесплатном госпитале, который факультет де медицина. Мы поехали, сколько я ждал? Ну вот мы утром приехали к 8 часам, в 9:30 я оттуда, ну как посидел, где-то около часика в очереди, да, бо я там был не один. Потом приняли, сделали несколько, как говорят, движух моей головой, сказали, что там какие-то, не знаю, блин, там, что там у них кристаллы, не кристаллы, в каких-то ушных этих штуках там перемыкаются, не туда попали, не то замыкает, и голова не соображает, как говорят, равновесие. Туда-сюда подвигали моей головой, сказали полежать немножко. Все, сказали, 3 дня никаких физических крутых нагрузок, типа там штаны таскать под... И все, ушел, перестало в 3 секунды. Другие вещи какие-то, приедешь, все тебе сделают. И в эмергенции, и так. И там есть 2 отделения таких, что если у вас есть образ социаль это медицинская страховка. Ты заходишь, становишься к окошкам, где у тебя медицинская страховка. Там, вот сколько мы не приезжали, буквально перед поездкой были несколько раз тоже. Всегда там, ну, этот самый, ну, 10 человек, может быть.
5-10 человек, может быть, перед тобой в очереди. Ты подошел, записали медицинскую страховку, спросили, к какому ты врачу идешь, и тогда твоя медицинская страховка, они заберут деньги с медицинской страховки, которую мы оплачиваем, на оплату вот этого вот, чтобы им помочь таким образом. Так что нам даже выгоднее со своей медицинской страховкой по некоторым специалистам идти в бесплатный госпиталь. Там быстрее и лучше тебя обслужат. Вот, и все, и идешь, садишься, и тебя тут же, никогда мы не сидели больше 2 часов в госпитале, даже когда вот просто без этих всех медицинских страховок раньше не записывали ничего. И есть вторая очередь, где для тех, кто не имеет медицинской страховки, там чуток побольше очередь. Но все равно, хоть 30 человек там стоит в очереди. Которые другие, которые просто, у них нет медицинской страховки, у них вообще ничего нет, они хотят бесплатно обслужиться. Там тоже очередь бывает человек 30, когда ты придешь, вот 8 открывается, ты приходишь, или в 7 там открывается, не знаю, там после 8 сюда приедем, да, и там будет человек 10 стоять, может 5, а в другую очередь, где без медицинских страховок, где вообще людей денег нет, там будет, может, и 30 человек стоять. И все. И все они обслужатся через час, через 2. Так что вот эту лапшу, когда просто гонят, это, знаете, сидят, тебе, дразнят, херню занимаются. Так, тролль. Вот это я и говорю, правильно. Так. Опс. Yes. Идем дальше. Вот, в Буэнос-Айресе нас за час приняли, лекарства бесплатно выдали, нелегалы, между прочим. Вот, Алина, вот видишь, я же об этом и рассказываю. Так. Школы, садики бесплатно, но смотрите, есть и платные, есть и бесплатные. Насчет садиков я точно не знаю, но школы точно. Половина школ платных, половина школ бесплатных, записывайтесь, какую хотите. Единственный вопрос в бесплатной школе, кстати, обучение тоже нормальное, хорошее, так же, как и в университетах бесплатных. Единственный вопрос в бесплатной школе, не всегда бывает так, что вы найдете место записать ребенка в школу, которую именно вы хотите, то есть рядом. Вот, к примеру, у вас там школа 2 квартала, и вы хотите в эту школу, и там может не быть места. Но здесь есть такая, по-моему, правило, которое они придерживаются, что вам должны все равно найти в ближайших 4 школах место, которое все равно, там сколько-то квадрат, то есть в определенном районе, который для вас близко доступен. То есть не значит, что вам скажут, в это нет в школе, вам место, в школе, там, не знаю, на другом конце Буэнос-Айреса. Нет, вам скажут, там за 4 или за 5 кварталов есть другая школа, где мы можем предложить вам место. Если нету, если есть, то и вообще проблем никаких. Записывайте. У нас ребенок ходил в бесплатную школу, примарию, бесплатную школу секундарию, то есть вторую, вот эту, которая уже считается второй школой. И поступил в бесплатный университет и закончил бесплатный университет. Без каких-либо оплат, без каких-либо, как говорят, тренеров, репетиторов, наемных и все остальное. Кто хочет, может спокойно поступить в университет Буэнос-Айреса, кто хочет спокойно может поступить в школу. И за это не надо платить. И это не значит, что он был в бесплатной школе, значит он там никуда не поступит. Почему? Поступит, куда захочет, туда и поступит. Если хочет учиться. Если не хочет учиться, то вы, за него можете сколько хочешь платить, какая толк разница от этого. Так, Леонид, так, аргентинцы не выходят на улицы, по сути, правительство их жестоко обкрадывает. А почему-то аргентинцы не выходят на улицы? Я не видел, чтобы аргентинцы на улицы не выходят. В смысле, бастовать не выходят на улицы. Я думаю, на улице люди не ходят. Я думаю, что за ерунда какая-то. По сути, правительство жестко обкрадывает. Да все дело в том, что тут всегда правительство жестко обкрадывало. Вы думали, раньше правительство не жестко обкрадывало? Просто, что
Что думаете, кишнаризм это такие были лапочки, блин, и... Чао! Соседи уезжают. Думаете, кишнеризм это были такие лапочки, которые не воровали? Просто там были свои, как говорят, эти скрепы, блин. У них были свои эти пионеры, блин, которые за них как бы были голову готовы порвать. Они все там были на пособиях, на 5-м, на 10-м. Свои были войска, которые ходили на манифестации с флагами и орали. Вот. Посмотрите историю семьи кишнеристов, кто у них бывшие там, к примеру, как у нас говорят, повар, а там у них водитель, блин. Сколько он теперь пол Аргентины земли купил, блин, который водитель бывший. Ну, то есть, там был свой клан, вот и все. Это не то, что, о, те не воровали, не, те были, блин, такими, как вот у вас прямо дома. Там все такие, прямо только про народ думают. Сидят, про народ думают с утра до вечера. Так и эти пытаются что-то делать, пока люди, значит, не считают, что уже там совсем крах. Поэтому и не выходят. Потому что все еще надеются, что, ну смотри, какой-то импортацион разрешили, надеются, может они надеются, что теперь магазины будут какой-то свои импортные товары и будут торговать и больше продавать. Еще что-то. Надеются на то, что да, если аргентинские кемпинги или там какие-нибудь домики или еще что-то подняли цену дороже, чем в Бразилии, значит аргентинцы поедут в Бразилию, этим... Да что такое? Эти останутся без бабла на сезон, который они всегда за сезон зарабатывают, значит на следующий сезон сбросят немножко. Тут же тоже такое все, ну как бы есть давление другое. Вот допустим, ты имеешь кемпинг, и ты завалишь в 2 раза больше цену, чем поедут аргентинцы в Бразилию. Они что, такие дурные? Они лучше в Бразилию поедут, отдохнуть, еще и сэкономят, еще и товаров привезут, накидают в машину на остаток денег, и потом тут продадут. Соответственно, сколько лет ты в таком кемпинге выдержишь, если к тебе перестанут ездить? Что ты будешь делать? Ты будешь сбрасывать цены или продавать за бесценок, или кидать свой бизнес? Вот на это и надеются, я так понимаю, эти все наши великие экономисты, что цены начнут эти тоже сбавлять. Потому что если у них не будет прибыли, ну, соответственно, блин, и цены будут сбавлять. А если у людей будет выбор какой-то, открыть покупки за рубежом, спокойно поехать за рубеж отдохнуть, а теперь еще там разрешают большую сумму, там багажник товаров наложить и привезти, то они быстро сбросят цены тем, кто позадирал. Другой вопрос, когда нет выхода наподобие электроэнергии. Ты ж не можешь сказать, не, я отключусь от этой компании электрической, потому что я другое поставлю. Хотя некоторые уже и так делают, особенно в кампо. Они там солнечные батареи себе ставят и отключаются, еще и продают солнечную энергию от своих солнечных батарей. Такие тоже уже люди есть. Ну, конечно, в городе ты не скажешь. Я живу там в 15-этажном доме, отключу себе свет, поставлю себе на балкон солнечную батарею и буду, блин, это. Но, то есть в некоторых вещах нет выбора особого. Там, допустим, автобусы, если у тебя есть такой рейс автобуса, и он подорожал, ты не скажешь, да ладно, я, блин, пешком ходить буду на работу. Да не будешь, все равно надо ехать на автобусе. А во многих вещах есть. Можно заткнуться и не покупать там, поехать на рынок что-то купить, а не купить своей вердулерии, которая сильно задрала цены. Можно мясо где-то в другом месте купить, можно рыбы наловить или просто не поехать лишний раз в магазин, соответственно, тоже будет убытки пойдут, будут сбавлять цены. Мне кажется, что политика на это больше настроена. А вот получится она у них или не получится, это уже дело десятое. Но внешне это выглядит так, что пытаются начинать разрешать, чтобы был выбор. А если будут выбор, то те, кто сильно перезадрал цены, придется им немного их скидывать. Сколько бензин стоит в песо и в долларах? Ну, какая разница в долларах, в песо? Сейчас приблизительно для грубого подсчета, чтобы там не копейки считать, что где-то 1000, ну, как бы это самый, 1000 песо стоит $1. Соответственно, и считаем. Сейчас бензин, я вот ехал, смотрел, которым я заправляюсь, в Буэнос-Айресе стоил 1300 с копейками, 1350, что-то такое. А здесь на сотку дороже, за городом я видел.
1450 или 1470, грубо выражаясь, под 1500 за литр, ну, лучшего бензина. Что у нас получается? $1.50 за городом и где-то $1.30 в городе, $1.35 в городе и $1.50 за городом. Так, привет из Мар-дель-Платы, ждем вас в гости. И огород тоже ждет. Ну вот, уже осталось немного. 22 мы к вам. В воскресенье мы к вам. Подскажите, есть ли в Буэнос-Айресе школы по изучению аргентинского варианта испанского языка для иностранцев? Например, испанский учат в институте Сервантеса во всем мире, а аргентинский. А вы что считаете, что в аргентинских школах учат истинный испанский язык, а не так, как в Аргентине разговаривают? Да все аргентинские школы учат на именно аргентинский, испанский. А дети как? Вы думаете, их там учат вот это вот как в Испании, что ли? Нет. Тут учат все, во всех школах учат детей именно такому вот прямо языку, который в Аргентине. Нафига аргентинцам учить своих детей языку испанскому на том диалекте, на котором говорят, к примеру, в Испании? Нафига это им вообще нужно? Так что аргентинский вариант испанского языка во всех наших школах преподается. Какой девиз вы можете сказать про Аргентину? Никакой девиз я не могу сказать про Аргентину. Аргентина, могу сказать, что самая нормальная страна из всех, которых пока что я, как говорят, даже в интернете наблюдаю. Из реально нормальных стран, где можно жить по-человечески, это Аргентина. Другой вопрос, что есть куча экономических всяких проблем, связанных с правительством, то тем, то тем, то тем, это да. Но для жизни я вот лучшей страны пока что бы и не знаю. Если решить такой экономический вопрос, то, в принципе, плевать я хотел на все остальные, как бы это самое, где будут рассказывать, как у них круто живут. Интернет сейчас существует, сейчас везде можно посмотреть блогеров с любой страны и увидеть, как у них живут, а не так, как пишет государственная газета. Так что... Как там выживают люди, когда с такими дикими ценами и низкими зарплатами и пенсиями? Нормально выживают, подстраиваются. Все идут другими работами заниматься, тиктокают, открывают другие бизнеса, еще что-то. Кто-то продает, кто-то работает. Выживают, как выживают? Как вот выживали, так и выживают. Не все же должны, привычно жить просто на какие-то пособия. Ну, значит, вот работать будем по-другому или больше, или что-то другое делать, да и будем выживать. Ничего с этого не случилось. Во всяком случае, знаете как, конечно, не скажу, что прямо там нет бомжей, есть, конечно, бомжи, есть и бедные, есть и такие, которые вообще всю жизнь привыкли жить на пособиях, и семьи там с многими детьми. Не потому, что они там не хотели работать, может, не могли найти работу, а может, и не сильно хотели. В принципе, пособие позволяло там прожить как-то, то и нафиг надо. А теперь, ну, как бы пособие укорачивает, это укорачивает, то укорачивает. Платить надо больше, за свет надо в разы больше платить, за газ надо в разы больше платить. За все надо не на проценты, а в разы больше платить. И, конечно, если ты не будешь шевелиться, то ты очень быстро можешь дойти до бомжа, как-то говорят. Ну, значит, надо быстрее шевелиться. Не знаю, посмотрим. Еще пока что двояко к этому всему. Сначала вообще ни хрена не нравилось. Ну, я имею в виду, первый этот год, он был очень морально тяжелый, потому что тебя постоянно такое было впечатление, что тебя везде пытаются ободрать. Просто, приходишь, тебе бум-бум-бум. Теперь начинаешь еще и уже как бы смотреть, ага, кое-что там открылось, кое-что там. Потом все же где-то работают, да, к примеру, там овощной магазин. Вот мы говорим, овощной магазин нас обдирает. То есть он там, вместо, не знаю, там картошка за $1, теперь даже не знаю, сколько эта картошка стоит, там, наверное, до черта. Эта картошка стоит, просто как-то не обращаю внимания, Света покупает картошку. Даже вот вчера покупали, не помню, за сколько мы ее, покупали. Но они вот подняли цены. Но они же стали больше зарабатывать, правда? Потом, я компьютерный техник.
Ко мне приходит тот же, который, блин, работает в овощном магазине, который стал больше зарабатывать, потому что он сильно поднял цены. И припер свой компьютер. Вы думаете, я теперь не столько беру, блин, чтобы больше зарабатывать? Я тоже теперь беру в 10 раз больше. И если раньше там некоторые ходили и ныли, блин, за $40, что теперь, вау, за ремонт $40, как я с тобой попал, блин, как это, как все там, блин, прямо усирались, блин, $40 потратил за ремонт компьютера. Теперь аргентинцу даю, ну, как бы это самое, что ваш ремонт стоит $300. А он мне пишет, прекрасно, говорит, хорошая цена, во, блин. То есть, и вот оно, как бы движуха начинает идти. То есть, если я получил эти деньги, я пошел, заплатил их в магазине. В магазине получили эти деньги, заплатили своим продавцам. Продавцы получили больше денег, они понесли в тот сервис, который ты делаешь, и тебе заплатили больше денег. Так что не так уж все прямо однозначно, что там, блин, ну капец, ну все, надо пойти на это дерево, там, блин, взять веревку и висеть там, болтать ножками и кричать, я помираю, блин, я в Аргентине. Нет, я говорю, я еще год назад помню, как тут одному за $40 поремонтировал, так он там выл мне, блин, 2 недели. Как он попал, как он попал на такую сумму. А вот буквально перед поездкой, мне надо там делать один компьютер, я сейчас закупил запчасти, приеду, сейчас сделаю. Я сказал, что я еду в отпуск, приеду с отпуска, закончу. Там надо поменять пару запчастей и сделать, ну, много работы. И там, в принципе, выходит $300. Она написала, превосходная цена, очень, кажется, сразу устроит, делайте все. Так что вот тут как-то так. А как вы думали? Просто люди начнут больше получать. Да и все. Те, кто получал меньше, стоят на работе. Те, кто получает на всяких фабриках, заводах, они что, стали, блин, одинаково получать, что год назад получали? Нет, им стали платить больше. У них тоже начинают какие-то деньги появляться. Так что посмотрим. Не так уж все, я же говорю, однозначно. Вот, раньше огурчики по сколько были за килограмм там, вот. А теперь за сколько огурчики? Соответственно, деньги будут появляться. Так что выживаем. Не то, что выживаем, живем-то и все. Будем подстраиваться. Знаете, когда вот у вас хреновая погода на улице, день хреновая погода, 2 хреновая погода, 3, там, неделя хреновая погода. Ну да как вы живете, блин? Подстраиваетесь, покупаете зонтик, начинаете что-то делать, что-то, блин, другое мутить, но вы все равно живете, да? Это же не значит, что вы пошли, блин, о, все, пивец. Поганая погода, я пойду там удавлюсь, блин. Нет, так и с этим экономикой. Подстроимся. Какие травы нам знакомы? Так, какие травы знакомые есть в Аргентине? Есть душица, тысячник, зверобой. Зверобой точно есть, я его собирал. И, ну, потом посушил, трохи там что-то с ним помукался и выкинул. Думаю, нафига я его брал, я вообще не понимаю, нафига эти травы. Но, в принципе, в Барелоче, вот, и едешь, и этого зверобоя полно. Думаешь, что там и других трав полно. Там леса такие же, похожи на наши. Я думаю, там даже белые грибы растут. Так что, смотря где. Но, в принципе, очень много вижу типа зверобоя там. А в остальных травах я как бы и не сильно. Но им потом сначала схватил пучок в кампине, подцепил, сушится, зверобой, привез такой зверобой, потом думаю, нафига я его вообще, блин, набрал, этого зверобоя, что я с ним теперь делать буду? То есть вот эта жадность наша, как привычка старая, все хватать, что видишь, там, ромашек увидел, он ромашки полно. Наберите, насушите, а потом подумайте, нафига, у меня что, чая нет, нафига мне эта ромашка. Так что есть. Не знаю насчет тысячелистник, душица, а вот зверобой точно, ромашка есть. Так, если бы сейчас жили в Украине, уехали бы от войны или остались? Не знаю, честно говоря. Больше всего, что остался бы. Уже возраст, ну в том возрасте, наверное, бы остался. В молодом, может быть, и уехал бы, не знаю. Но думаю, что остался бы. Уже, знаете, как бы есть определенные возрасты, определенные периоды жизни, и мышление, и все меняется, каждые там 5 лет меняется у тебя все. Так что, думаю, что остался бы. Вот. Привет, видел Лас-Кото в пятницу в районе Мар-дель-Тужу. Ух ты, классненько.
Вполне может быть. Мы там были в пятницу в Кото. Вот. Мне, кстати, что-то показалось, что где-то ходят как-то, как говорят, наш народ в Кото. Мы ехали сюда, дождина был, здесь вообще еле-еле проехали, потом видео покажу. И заехали в Кото скупиться. И вот позавчера ездили в Кото снова скупиться, только уже в Марделяху. Так что, а где вы здесь живете, что ли? В Мардель-Тужу живете? Интересно было бы. Потому что у нас даже была как бы идейка проехать, съездить в Мардель-Тужу на денек, посмотреть. Bo всегда проезжаем мимо, но никогда не заезжали, а глядеть, что за городок. Как бы вот привычный к каким-то там пум-пум-пум и все. А городков-то много на побережье. И даже была такая мысль, что поехать где-то в Мардель-Тужу, там вот посмотреть, к примеру. А то так все слышишь, но все мимо пролетаешь по трассе. Так что напишите, вы там живете, в Мардель-Тужу, как вам там жизнь и вообще как городок. А может, все-таки будет ветрено или еще что-нибудь, не рыбный день, то может и мотнемся тут недалеко. Привет из Бостона. Какой вопрос? Есть ли скидки для пенсионеров на лицензию для рыбной ловли? В США лицензия на сезон для пенсионеров стоит $1 для ловли с лодки. Здесь скидок для пенсионеров для рыбной ловли нет. Здесь для пенсионеров рыбная ловля бесплатно. Вот что я вам скажу. То есть скидок нет. Сейчас прямо вот на компьютере наберу сайт и прочитаю. Ну, я вам прочитаю у каждой провинции свое, но в основном оно так и происходит. Сейчас, как говорят, точно уточню. Сейчас наберу. Про провинцию Буэнос-Айрес, которая здоровая, это и море, и реки, и океаны, и все. Так что сейчас напишем лицензия de pesca. Лицензия de pesca para Буэнос-Айрес. И сразу скажу, сколько стоит, и пересчитаем в долларах. Все, obtenga su лицензия de pesca. И скажу насчет этих, насчет пенсионеров. Так. Так, это не то, где тут правило именно, сколько стоит. Угу. А ну-ка, если я наберу какой-то чужой номер, бо у меня, если я свой наберу, у меня уже есть лицензия, мне ничего не высветит, напишет, что у вас есть и все. А мне надо так, чтобы высветило цены внизу. А, нет, можно свой номер. Можно под видом того, что я хочу еще какую-то другую лицензию взять. Потому что есть разные. Так. Консультар. Так. Смотрите, значит, если ты в каком-то рыболовном клубе состоишь, лицензия на год, на вот этого числа и на год вперед до такого числа следующего года. Если ты в каком-то клубе состоишь рыболовном, то 444 песо. Año calendario, извиняюсь, тут я ошибся. Año calendario до конца года. Типа, можно с 1 числа взять, будет до конца года, до 31-12. 444 песо. Это сколько получается у нас в долларах? 44 копейки на год. Теперь, jubilados, pensionados y otros, sin vencimiento. Це значит инвалиды, пенсионеры и все, которые, ну, мало ли, с ограниченными возможностями. Значит, без vencimiento, без срока годности 0. Не платят. Menores de 14 años, меньше, чем 14 лет, 0. До конца года. Почему? Потому что потом, может, ему станет больше 14 лет. Но федерадо, любому простому человеку, который ни в каких клубах не состоит ничего, на ануаль, то есть от числа сегодняшнего до числа сегодняшнего следующего года,
888 песо. Это получается сколько? Меньше доллара. 90 копеек от доллара. Вот это, чтобы взять лицензию ДПСК на рыбалку. Я вам ответил. Так что у нас не то, что $1, у нас вообще 0. А меньше доллара у нас обычным человеком. Так что у нас даже получается дешевле. Стрим останется в записи? Да, стрим останется в записи. Обязательно я оставлю. Я имею в виду языковую школу, курсы, не знаю. Я в школу ни в одну не ходил, когда, вот правда, да я понял, теперь да, что это курсы для взрослых иностранцев, которые хотят выучить быстро. Самое быстрое изучение языка никакие курсы не дадут. Самое быстрое изучение языка — это остаться без денег в Аргентине. Будете через 3 месяца щебетать. Вот. Приезжайте, $200, чтобы у вас было, выкиньте все свои кредитные карточки, блин, и вы будете уже через месяц, блин, знать очень много всяких слов. Это самые быстрые курсы. Все остальные курсы — это всего лишь навсего, как бросить курить, куря эти самые заменители сигарет или электронные сигареты. То есть вы будете еще 3 года ходить с этой сигаретой во рту, так и тут вы будете ходить по этим курсам. И ни хрена не это. А когда у вас нет денег, и вы побежали их быстренько найти на улице, вы быстро выучили все слова, которые вам нужны для жизни. Это самые быстрые курсы по изучению языка. Лично я учил так. И через 7 месяцев я уже понимал аргентинцев, они понимали меня. Хотя до этого я не знал ни слова по приезду в Аргентину. И не был ни на одних курсах. Некоторые книжки детские приходилось заучивать наизусть. Там до сих пор помню, это Капресита Роха, блин. И Лёбо, это типа сказка про красную шапочку на испанском языке. Я ее, блин, как стихотворение выучил, чтобы слова вбивались. И даже предлагал дома не разговаривать на этом самом. Даже мы языка еще не знали, но я уже предлагал, давайте хоть со словарем, хоть с чем-то, со Светой, я говорю, с детьми будем говорить на испанском языке, чтобы вообще не слышать. Выключил на определенный период весь этот телевизор, тогда там... Чем там, у нас и не было, ну, в смысле, телевизор наоборот мы включали, я имею в виду, чтобы не общаться вообще на русском, на украинском, там, выключаешь интернет, блин, не общаешься, впадаешь вот в такой тест-драйв, блин, и выучишь язык, будешь щебетать. Так, во всяком случае, я так быстренько выучил и перестал бояться и разговаривать, и все. Со словарями тогда еще не было вот этих телефонов переносных, тем более там интернета не было, когда мы приехали в 96-м году, еще Windows 3.11 был, 95-й. Ну да, 3.11, 95-й только начинался, еще 3.11 был, на дискетах еще ставили, на таких, вот, Windows устанавливали. И вот так что тогда никто, переводчиков никаких, ничего. Словарь в руки, подбегаешь к киоску и, блин, по словарю пытаешься что-то ему сказать, чтобы продал тебе газету, где ты можешь посмотреть в этой газете «Кларин», где там были раньше, писали, типа, где найти работу. И уже бежишь, как только газеты развозились часа в 4, ты уже в 5 утра уже бежишь под этот киоск схватить газету. Почему? Потому что там будут печатать про работу, кому сегодня на куда надо, объявления тогда что давались в газетах. И ты хочешь успеть первым, чтобы прибежать, когда фирма откроется, ты уже первый стоял. А то если там до тебя первые почитают, ты прибежишь под фирму, которая берет на работу кого-нибудь, а ты уже там 25-й, потому что все хитрые купили газету раньше. Вот это изучение экстремального языка. Так, даже природа самая лучшая, подтверждаю, даже природа самая лучшая. Кто хочет айсберги, едет в Усувай. Кто хочет тропики, едет под Бразилию жить. Кто хочет океан, вот сюда, где я сейчас сижу. Кто хочет горы, Анды, пожалуйста, под Чили. Кто хочет средненькое, хорошенькое в Буэнос-Айресе. Все, там и зима мягкая, и лето нормальное. Так что тут все можно найти. Так, я думал, вы ниже, а вы высокий. Блин, конечно, я высокий. Я еще и сильный. Не, это камеры говорят, что я низкий. Я, в принципе, не такой уж низкий. Шучу еще.
Так, сидят ли дети-аргентинцы в телефонах? Конечно, это, блин, они уже растут с телефонами. Это поколение, это да, это все сидит в телефонах. Там, даже в этом кампинге там есть, тут есть зона Wi-Fi, да, ну вот в этих домиках. Свой рутер стоит и все. Я, кстати, свой установил. Рутер, усилитель припер и установил. А у меня еще переносной мой модем есть, который тут лежит, я на нем стримил. Вот. Вопрос не в том. Вопрос в том, ну, вот ноутбук к нему подключен к отдельному, даже не корректно. А там есть общий такой большое место, где около администрации, где именно написано зона Wi-Fi. Там вот посмотрите, целую ночь дети сидят, блин, кучами, там столики им поставили, лавочки, и они там все в телефонах. Тук-тук-тук-тук. Родители где-то костры палят, там наслаждаются, загорают, тут, блин, мангалы делают. А вся детвора там, дун-дун-дун-дун-дун, вся зона Wi-Fi, там, блин, как это, как блошадки сидят. Они без телефона сейчас вообще не живут. Так. На отдыхе. Я думал, мало ли, бывает, там живут, знаешь, Диего. Говорит, что они просто на отдыхе в Коста-дель-Эсте. Ну вот, а мы всегда как-то проезжали, никогда там не были. А вот нам больше нравится это место. Мы как-то привыкли уже больше 10 лет сюда. И океан рядом, кампинг. Почему мы еще всегда выбираем кампинг, а не квартирки, там, то все. Потому что мы в городе живем в квартире, так надоедает вот именно квартира, стенки маленькие, хочется чего-то такого просторного, знаете, вот потому мы выбираем, всегда ездим кампинг, палатки, чтобы как бы вышел во двор, блин, ну как в селе. Хотя, скажу честно, потом через 10 дней уже надоест так, что уже хочется, да ну нафиг, блин, поехали в город. Но 10 дней мы выдержим по-любому, блин. Вот потому, когда уже уезжаем куда-то на отдых, ну, конечно, бесспорно, когда дожди, все, палатки, там, блин, это грязюка вся несет, дождь, все мокрое, сырое, ну, неуютно, уже же, ну, не детский возраст, то уже начали снимать там или вагончики, или вот какой-то домик, но все равно домик кампинг, на природе, сидишь под деревьями, птицы орут вот с утра до вечера, за углом мангал. А еще если есть холодильник, значит есть холодное пиво там или еще что-нибудь. Это вот, ну как бы так классно получается. В следующий раз, Диего, если это меня увидите, так подходите, что, поздороваемся, поменяемся, как говорят, впечатлениями. Я же не кусаюсь. Так. Так, ну тут люди обсуждают то откуда. Вы пенсионер? Нет, я еще не пенсионер. Может, если все будет окей, может в следующем году буду пенсионером. Если наше правительство пенсионный возраст не поменяет, а то оно тут все грозится нам его поменять. Ну, а если поменяет, то поменяет. В принципе, по-любому, пенсионер я или нет, я все равно буду вести тот же самый образ жизни, который веду и сейчас. Без разницы. Вот. То есть этот статус мне вообще ничего не меняет. Мой образ жизни может изменить только, ну, не знаю, там какой-то, блин, как говорят, болезнь какая-то у человека может случиться. А статус пенсионера или нет, меня вообще как-то вообще не колупает. Я буду делать то, что делал, снимать свои видео, ездить на свои рыбалки, торговать на своем каком-нибудь онлайн-площадках, еще что-нибудь. То есть пока есть вот. Так что у меня вот как бы этот статус не то, что, наконец-то у меня будет пенсия, приду, сяду, вот тут, блин, рот разъявлю и буду смотреть, блин, как птички чирикают. Не, будет все то же самое. Ну, в принципе, по годам и по, как говорят, этому всему, ну да, в следующем году может будет. Так, тут глухомань, просто отдохнуть хорошо. Ну и райончик дорогой, тут не для всех, около $150 в сутки, к примеру. Возьми за 90 уже ничего нет. Дороговато, конечно. Ну попробуйте как-нибудь заехать сюда, может вам понравится вот в этом Нуэво Атлантис.
Ну или вот такой кампинг, или тут тоже везде сдаются домики, квартирки. Знаете, городки все они разные. Так что, конечно, я тоже считаю, что 150 в сутки, я думаю, это как-то дороговато, блин. Так. Очень ценный совет насчет приехать с 200 баксами. И меня так подробное в Гоа было, выучил английский за 2 недели. Ну так это правда, это жизненная правда. Просто не все рискнут так себе сделать. Но я всегда говорил, главное выучить первых несколько слов наподобие баню, туалет, комер. Все, хватит. Вот эти 3 запомните, 200 баксов в карман, чтобы ну совсем уж прямо не упасть так это. И вперед. Уже завтра вы будете, блин, бегать как ненормальный, искать, блин, а где же теперь, ну, как бы за что пожить. А баню, это понимаете, да, туалет, динеро, типа гроши и комер, кушать. Кушать, туалет, деньги. Вот 3 слова нужных для начала жизни в Аргентине, и 200 баксов в карман, и порвать все карточки, блин, эти все ваши, как говорят, онлайны. И будешь щебетать. Пройдешь такой экстрим за 3 месяца, все. Потом достанешь все карточки кредитные, но ты уже будешь щебетать, как аргентинец ходить, будешь уже онлайн. Сделай себе такой отпуск на острове, типа, блин. Выкинь все. И выучишь. Подскажи, пожалуйста, цену за парковочное место для авто. Встречается ли я тут 20 лет ставлю, это мое место. Нет у нас никаких парковочных цен за авто. Если ты нашел какое-то место, то и твое место, там и оставил. Если там место оплачиваемое, что типа есть у нас такие, ну как приложения на телефоне, если стоит это знак, что надо оплачивать место, ну и то по приложению на таких местах оплачиваемых там всегда берут только с 8 утра, по-моему, до 19 вечера. С 19 вечера до 8 бесплатно, даже там, где типа это, там определенное время берется в рабочее время. Это в основном туда, ближе к центру. И все. А так твое место может быть только в твоем личном гараже. Больше такого не существует. Как это? Твое место. Ага. Да, твое место. Да ты ставь себе, блин, куда хочешь на свое место. Ну вот. Нету такого, вообще в принципе такого нету. Мое место. Как это твое место? Твое место, блин, он твой личный гараж под замком. Это твое место. Все остальное общественное. Так, я итальянский за 3 месяца выучил, когда устроился на работу. В Италии 20 лет назад без знания языка. Когда в жопе припрет, учишь быстро. Ну вот я ж про это и говорю. Когда припрет, что денег нет, ни на обратный путь, ни на куда. Ну вот тогда, блин, и быстро выучишь. Любят ли скандалить аргентинские женщины? Ну, изредка скандалят. Но я бы не сказал бы, чтобы они скандалили больше русских женщин. Ну, честное слово, не сказал бы. То есть изредка мы в доме слышим какой-то скандал. Ну, и то так и редко-редко. И больше даже на каких-то соседей, которые орут, не утихают, могут покричать: эй, пилотуды, типа, заткнитесь, уже спать охота. Но так, что прямо вот скандалы я даже никогда и не встречал. Но почему я так сказал, так сказать, про наш народ? Потому что в нашем доме только один раз, сейчас как бы нет, а жили одни. Семья с Крыма жила. Так что теперь не знаю, как их там, кто они себя считали, но с Крыма жили. Вот тут были скандалы. Вот, блин, они там всех доставали. И всех соседей. И каждый день бойки, и пьянки. Они нажрутся и начинают: я тебя убью, я тебя прирежу, блин. У нас звукоизоляция хорошая, плюс летом, ну, как бы этот самый, все окна открывают, все балконы, не окна, а двери на балконы, и спят с открытыми балконами, все, и оно слышно очень хорошо с соседних балконов, что доносится. Уже им Света говорит: блин, мы вас понимаем, я сейчас полицию вызову, если вы там кого-то друг друга резать собрались. Они снова чуть успокаиваются, но потом глотнут еще стаканчик, и снова понеслось.
Потом выходишь на улицу, смотришь, он сидит напротив дома на тротуаре, все такие НКРГ говорят, ой, побрив, она его побила, выгнала, он теперь сидит там, блин, типа плачет. Потом он подрывается, снова бухнул, погнал, блин. В дом врывается, начинается. Потом полицию раза 3 или 4 вызывали. Мы заходим, смотрим, полиция, она такая потупленная стоит, что-то там объясняет, блин. В конечном итоге все там уже, весь дом попросил тех, кто им сдал квартиру, чтобы они их выгнали нахер, потому что просто уже не было спокойствия. Я тебе говорю, они уже доставали так, он спал на лестницах у нас. Вот лестница в доме, 15 этажей. Идешь ночью, он там спит, блин, на лестнице. Типа она с дому его выгнала. И такие НКРГ, ну да, бедненький, ну где же ему спать? Она его снова выкинула, типа, блин, нахрен. Там, ой, извините, пи-пи-пи. Что они творили, пока не достали всех так, что уже весь дом, уже и полицию там несколько раз вызывали, и все, которые уже просто, ну, алкашня, блин, ну, что ты сделаешь, что есть, то есть. В конечном итоге, не знаю, куда они делись, но весь дом уже настоял, чтобы их выгнали или куда-нибудь забрали, и в конечном итоге они пропали от нас. Так что таких скандалов я никогда не слышал, блин, от каких-то аргентинских женщин, чтобы они так вот скандалили, как эти у нас в доме скандалили. Так. В целом отношении аргентинских парах как-то так. Аргентинские пары как-то отличаются от русских или украинских. Можно сделать какое-то обобщение. Ой, и вот это я бы, честно говоря, когда Света захочет, мы попробуем ответить. Но я как-то в это вот, ну, знаете, вот в это не сильно влажу и, соответственно, могу наговорить ерунды какой-то, которую не знаю. Так что, чтобы обобщение сделать про там аргентинские пары, не аргентинские, не знаю. Да, был в Аргентине месяц, ни разу нигде не слышал ругань, хотя я залазил в глухомане типа деревни под Тукуманом, жил в Сальте, ездил в Анды, везде люди очень мягкие. Я, честно говоря, тоже не наблюдал. Я же говорю, ну, бывает у нас такое, и то праздники больше бывают, и мы их, ну, как бы, вот сейчас, может быть, придешь, сейчас вернусь в Буэнос-Айрес, там у нас в соседнем доме патио такое внизу есть, и там весь дом их не будет собираться и будут праздновать там вот эти Рождество, какие-нибудь другие праздники в этом патио. И когда вот праздник, выходной или праздник, они там могут до 4 утра галдеть, там что-то обсуждать, там танцевать, даже изредка музыку могут включить. Но все как бы к этому относятся нормально, потому что считают так, если это выходной день, можно. Если это праздник, типа Рождество, Новый год, можно. То есть все это понимают. В крайнем случае закроем свой балкон, блин, и ляжем спать, если нам не хочется там слышать. Но никто орать на них не будет. Если это, конечно, просто какие-то нажрались, и ночь, обычный день, и кто-то до 3 часов не затыкается, можно услышать с соседнего балкона с какого-то, что кто-то будет кричать: эй, придурки, заткнитесь, уже спать какого-то, завтра рабочий день. То есть вот такое может произойти. Но так, чтобы слышно прямо ругань соседей, которые там что-то так ругаются, как я рассказывал, то я такое еще не слышал. Так. Расскажите, пожалуйста, как обстоят дела с работой? Возможно ли найти работу в сфере ИТ или Аргентина? Данная сфера не популярна? Нет, почему популярна? Популярна, но я думаю, что ИТ все-таки больше находят как-то за онлайн, за рубежом больше находят. Хоть и живут в Аргентине, и все. Я знаю многих, которые закончили здесь, как бы, и даже образование получили, вот это айтишника, и все, но они находят как-то на стороне. Живут здесь, работают айтишниками. У меня подписчики есть такие, которые также тоже, я в спортзале общаюсь с ними, но эти айтишники, но мы работаем там на западные компании, скажем так. Живем здесь, все онлайн. А здесь, ну что, в банке всякие, они же имеют всяких айтишников и все остальное. Просто я не думаю, что тут их так много надо. И, наверное, вряд ли тут бесконечно их ищут. Потому что даже вот наш сын закончил тоже айтишник. И что-то он рассылает свои, как говорят, куррикулумы вот эти. И что-то
никто ее не сильно-то на собеседование приглашает. И не только он, я многих таких знаю. Особенно сейчас, когда появился искусственный интеллект, очень многие вещи он заменяет, и люди стараются выкручивать. Так что айтишников у нас полно. Но я думаю, что основная работа все-таки ищет где-то за рубежом вот, свою работу как бы. Чили были, чем Чили меньше так понравилось, чем Аргентина. Не, я в Чили не был. Мой сын был, он туда несколько раз ездил машиной погулять. Знакомые у нас есть, друзья у нас есть в Чили. Мы не были в Чили. Но, в принципе, если брать знакомые, как говорят, для бизнеса, наверное, пока что им больше подходит Чили. Да и то, по-моему, там тоже сейчас уже какие-то начинаются штучки-дрючки. А для жизни им больше нравится, как отношение людей, все Аргентина. Так что, ну, где-то так. Хотя, ну да, в Чили живут там, ну, говорят, что для бизнеса лучше Чили. Но я не был, так что обсуждать. Так, Леонид, объясните, плиз, на перекрестках какие правила проезда. Ощущение, что они договариваются всегда, кто первый. Есть ли преимущество справа? Есть. Есть преимущество справа, но есть еще одна вещь, которая... Вот сейчас расскажу. Смотрите, на перекрестках обязательно преимущество справа. Но если ты подъехал первым, и ты видишь, что он тебя не стукнет, то, в принципе, аргентинец поедет. Даже тот, который слева. И тот, если увидел, что он уже поехал, то он тоже не будет от того, что у него преимущество, стукать в его машину. Потом, на кругу преимущество, кто на круге. То есть, с круга выехать преимущество тем тому, кто заехал. Это в любом. Но, учтите, в правилах написано так. Но я вам буду рассказывать, что в правилах и что по жизни. По жизни так. Кто первый, тот и проехал перекресток. Вот. Второй не будет из-за преимущества ударяться в него. По-нормальному не будет. Это уже если оба неслись так, что не остановились, тогда происходят такие аварии. На кругу преимущество у того, кто выезжает с круга, кто на кругу находится, а не того, кто заезжает справа, он слева по барабану. На кругу справа заезжает на круг, он должен остановиться и пропустить, чтобы с круга выехали, иначе круг набьется и все. Но это по правилам. Не вздумайте это сделать, к примеру, в Мар-дель-Плате. Мар-дель-Плата живет своим, каким-то непонятным образом, со своими правилами. У них на кругу хрен кто пропустит тех, кто на кругу. Особенно это касается тех кругов, которые при заезде со второй дороги в Мар-дель-Плату и идут через Мар-дель-Плату. А там только вы въехали как бы в Мар-дель-Плату со второй дороги с Буэнос-Айреса и едете, и там будет куча кругов. Вот вы увидите, что все, кто едут по этой дороге, хрен когда уступят тем, кто на кругу. И мар-дель-платовцы знают, они просто тупо стоят и ждут. Вот стоят и ждут. Я в нахалку бывает втискиваюсь, типа, и показываю: эй, блин, чувак, я же справа, ну, типа, я же на круге. И тогда они начинают так нехотя притормаживать. Но и то это если легковушка, а если идет автобус или грузовик, фиг он вам притормозит. Так что тут еще надо включать, как говорят, это, тук-тук, чтобы посмотреть, кто у тебя может въехать, кто не может. Потом, на светофоре, вы знаете, переезжать светофор, это очень страшно. Это очень по деньгам накладно, потому что переехать светофор, это как это почку отдать тут. Соответственно, как бы нельзя переезжать на красный свет, на светофор. Но, во-первых, у нас принято, тут очень быстро переключается между красным и зеленым. То есть вот этот желтый, там он несколько секунд, у тебя нету времени. То есть ты заезжаешь, подъезжаешь на скорости до светофора, а тут бах, включился желтый, ты на середине перекрестка, тут уже красный. То есть как бы ты уже, выскакиваешь на красный свет. Но это как бы немножко принято, скажем так. Ну, так оно и есть. Но есть другой вопрос. Если вы едете быстро и смотрите, что впереди светофор, но за вами несется автобус или грузовик, я бы предпочел на красный проскочить, чем тормознуть перед ним, потому что он не остановится. Он будет, проскакивать на красный почти 100%, и он и вас переедет, и вас туда вытолкнет, в этот... Так что смотрите внимательно в заднее зеркало, прежде чем на светофоре тормозить. Если там автобус рядом за вами несется, или хороший грузовик, и вы видите, что он в принципе не намерен тормозить, смотрите, может лучше деньгами отойти, чем
отвезут на Чакариту, как у нас называется, бо переедут. Так что тут тоже такое. Им по барабану, это не их машина, это не частный транспорт, он там, блин, фиг он там переживает, что он там поцарапается или еще что-нибудь. Это на автобусе там или еще на чем-то. Такие вещи присутствуют интересные. Потом превышение скорости. Превышение скорости тоже очень дорого обходится. Так что ставьте антирадары всякие и все такое. Светофоры, превышение скорости. И сейчас клеят их по всем, где только можно, туда клеят радар. Раньше такого не было. Когда я приехал в Аргентину, радаров вообще на дорогах практически не было никогда за городом радаров. Это такая, блядь. Там выскочить может где-то полицейский какой-то сидеть, а так, чтобы... А сейчас почти на каждом столбе. Но самое, где я видел пока что на данный момент, самая радарная провинция, где вообще просто... Вот есть столб, значит есть радар. Это Рио-Негро. Рио-Негро и, наверное, Невкен. Наверное, бы я в Невкен только частью заехал. Это вот, если вы едете просто тупо в поле и увидели в поле столб, значит, знаете, там есть висит радар, блин. Вот просто тупо будет висеть. Там будет один домик стоять где-то в поле, и около него будет столб, значит, там будет висеть радар. Смотрите внимательно. Я даже купил себе на год вот антирадар, конкретно оплатил за него все, потому что думаю, блин, дешевле мне вот раз в год купить нормальный антирадар, который программа, чем вот такие вот хоть один раз штраф получить. Но если такое дело, в основном, есть такая лояльность до 10%. То есть, если 80%, значит 10% может быть лояльность за городом, что у вас, ну, как бы не будет занесены в базу штрафов. Если, конечно, больше будете занесены. Ну, по-моему, эта лояльность отсутствует, вот эта вот процентная лояльность отсутствует в самом Буэнос-Айресе. Там, блин, нет. Там вы, блин, превысили на 2 километра и получите, блин, штраф. Так что смотрите. Хотя в основном в Буэнос-Айресе не такой же низкий, как бы этот самый скоростной режим. По основным авенидам можно ехать 70, там какой-нибудь Либертадор, там, допустим, 70, там Генераль Пас 80. Очень много авенид, там 60, типа авенида Кабильо, там, или там это самый Санта-Фе, там 60-ка. Ну, то есть так тупо не сдерживают, чтобы там просто из-за тупизны сдерживать скоростной режим. Так что в городе есть места и 80, и 70, и 60. И, ну, а в основной своей массе, конечно, простые улочки, то это 40, около школы 20, переезды всякие там железнодорожные тоже. Но хотя в Буэнос-Айресе уже практически убрали все железнодорожные переезды. Все по мостам поезда ходят на возвышенности. Так что где-то так. Как новый президент со своими реформами. Скоро экономика пойдет в рост. Потерпите. Да пойдет, не переживайте. Я же объяснил, что сейчас уже не так и прямо, что надо уже так совсем уж кисло на это смотреть. Люди все-таки, те, кто работает на работах, стали получать больше, соответственно, тратить начинают чуток больше. Конечно, не так, как в газетах пишут, это тоже туфта, там, это восхваление президента в газетах, это везде там, да, блин, конечно. Ну, это, ну, немножко и не так совсем уж дико страшно стало. Так, Сальти вообще не пропускает пешеходов при повороте на перекрестке. Чуть пятки не отдавили. Пешеходных не пропускают. Буэнос-Айресе пропускает? Нет, в Буэнос-Айресе тоже никто никого не пропускает. Если пойдешь наглую, пойдешь. Если будешь стоять и сопли жевать, и смотреть, что они остановятся и начнут тебя пропускать, то так и простоишь до следующего перекрестка, до следующего светофора. Нет, тут, как бы я же говорил, кто первый, тот и прав. Конечно, надо смотреть, не то, что прямо кидаться под машины, блин, надо смотреть, потому что кто-то видит тебя, кто-то может и не видеть. Ну и вопрос в том, что тут нету такого, что, о, я вышел, ступил на пешеходный переход с краю на полметра, и, значит, машины все, как в Европе, остановятся и буду ждать, пока я там перейду, блин. Я вот как раз вчера TikTok смотрел, один раз сказать, вот если бы они сейчас вот эти пешеходы сюда свернули, а я вот это проехал, а они уже стали на пешеходный переход, я получил бы штраф. Да у нас ты можешь на том пешеходном переходе под бордюром стоять целый день, никто не будет останавливаться и ждать. Ну, может, если
женщина с коляской, с ребенком или старушка, то они приостановятся и покажут рукой, что типа проходи, мы будем стоять. Но это не факт, посмотрите, если другая машина поза ним не будет ехать, это он может стоять, а остальные могут и не остановиться. Так что нет, такого прямо дикого соблюдения пешеходного перехода нет. Пробежал, пробежал, не пробежал, не пробежал. Я Свете всегда говорю, у нее привычка такая ждать, пока переедут. Я говорю, да ты тут будешь целый день стоять, пока ты будешь это самое, ждать, пока они остановятся. Так что нет, такого прямо строго соблюдения этого дела у нас нету. Что сказать, если это правда. Пойдешь, конечно, уже тогда остановится, потому что не будет же он тебя давить. Ну, а если стоишь, может, у тебя прикол такой, может, у тебя хобби стоять на пешеходном переходе и смотреть на машине. Откуда мы знаем? Так, что у нас тут по стриму идет? О, 2 часа 25 минут, да вообще, блин. Ребятки, будем, наверное, заканчивать. Смотрите, бо вы уже смотрите, не пересмотрите. Тем более, у меня была мысля или пиво попить, или зарядить батарейки. Еще один стрим зафигачить, только на испанском языке, на других каналах. Так что давайте, увидимся. У нас еще до этого самого, до воскресенья время есть. Мы еще постримим. А вы готовьте свои вопросики. И всем пока, спасибо.